as well as University of Missouri, Oregon State University, and Geophysical Survey of Russia, the Republican Seismic Survey Center of Azerbaijan, the Institute of Geological Sciences of Armenia, and Ilya State University in the Republic of Georgia. So, this project, titled The Uplift and Seismic Structural Graded Caucasus, is creating seismic images that are allowing us to determine the mechanism of uplift for the Greater Caucasus and to better understand the origin of the large earthquakes, in addition to understand the regional tectonics and general geophysics of the region. We also, in the end, expect that it will shed some light on the early stages of mountain building in continental collision zones. This project represents the most comprehensive geophysical study of the Greater Caucasus, though this project is only possible through extensive international collaboration. So, the regional setting. The Greater Caucasus contains the highest topography of the Eurasian-Arabian plate boundary. Caucasus are part of the larger impact of the Arabian plate here, shown by the mouse cursor, with Eurasia, which is causing the extrusion of Turkey. So the general area we're trying to understand is the area of number 13 up here in the northern part. So within the Caucasus regions, there is a broad plateau to the south, a part of Arabia. The eastern Anatolian plateau to the southwest comprises part of a diffuse tectonic active boundary between Arabian and the Eurasian plates. The figure here is showing GPS vectors from Reilinger et al. In 2006. And what we can see is that the Arabian plate in the south, moving north, shown by the GPS vectors here, the length of the GPS vector, it corresponds to the magnitude of motion. When we're in the Caucasus, from the southern Caucasus, we show large motion. Those large motions greatly disappear across the Kirin Basin, and in the greater Caucasus, which are uplifting, the horizontal motions are fairly small. But in summary, this is a complex area. There are many things we don't know, and we want to understand this better. Looking generally at the map faults and focal mechanisms, we can see that the majority of the region is thrust faulting, and mechanisms are correspondingly also thrusting. So this is just a very broad overview. So what we have been doing is we have a large station deployment throughout the region, and we're utilizing a hybrid seismic array consisting of a linear or multiple linear transects and a two-dimensional array of stations. So the project is in several phases. Phase one was completed in the fall of 2018. At that time, most of the stations along the Georgian transect in the center were removed, and we extended a profile into Armenia with a more dense array of stations, and we opened and started a second profile in eastern Azerbaijan across the eastern end of the Caucasus. And Russian stations, which were inadvertently omitted from this map, were extended from the north here. So this profile is several hundred kilometers long, and stations are spaced between 5 and 10 kilometers along the entire profile. The picture down here was some station servicing in Armenia earlier this year. So we are using several techniques with the data that we're acquiring in this project to investigate seismicity and multiple other things. One of the procedures we're using is what's called a double difference technique for event relocations. And a couple of assumptions that are in this technique. First, we're assuming that when we have events that are close together, the hypercentral distance between them is not very large. We also assume that the path length is long as it goes out to the receiving stations. In this case, velocities along the path effectively cancel out.
So then, the observed and E and S arrivals on any given seismogram at one station are then related to the offset between the two earthquakes. And we're just showing you an example in the small figure here. So it's a way basically of calculating relative locations. So looking at some data from Azerbaijan, the map in the upper right shows seismicity reported by the Azeri network. And there are several profile sections shown on here, A, B, C, and D. Anyway, for approximately along profile A, the upper cross section here shows the locations that were originally computed. And we can see in here on the left is the South Dipping Fountain Thrust. And on the right, MCT is the main Caucasus thrust. We can see that the seismicity associated with the thrust, but the structure is not real clear. After applying the double difference technique to the same data set, we can in fact see very clearly in the lower cross section the orientation of these thrust bolts. So they're matching up very, very well. Going back to approximately one cross section B to this region in the next figure, this shows some very interesting results. We are actually seeing two distinct layers of seismicity постоянно прерывается. И в этом не надо лезть. Там, не там. Вот потому что там нехорошо. Там постоянно прерывается. Звук, что ли? Да, звук. Звук прерывается. А в прошлый раз вообще такой звук. Я его с другой. Так вы найдете живой там? Вот микрофон. Нету соединения оттуда как-то, или далековато, или что-то там мешает. В прошлый раз вообще такой звук страшный. Теперь первый. А что не говорите? Я тут слышу время, но... Поэтому я, наверное, буду ставить там или держать. Там. One of the things that I want to note is I'm not doing a lot of interpretation yet because the work in this project is still ongoing. So I don't want to make final conclusions yet. But we're seeing some very interesting results. Вот там спереди есть колонка, за это... This is an animation. Нет. Я имею в виду соединение с камерой из-за того, или расстояние, или что-то. Это не с этим, это с этим аппаратом. Нет, с моим. Соединение. А там есть спереди под этим экраном колонок. Нет, да? Только прорыв. Значит, я вот у себя буду. Да, он что-то прокрыл. Хотя что сделали через этот самый, через So, moving on, we have done a little bit of work on crustal attenuation. So, we have a preliminary LG attenuation map for the southern portion of the Greater Caucasus. In general, we found evidence of very strong LG attenuation and LG blockage in the Greater Caucasus region. And for much of the Caucasus across Armenia, Azerbaijan and the Republic of Georgia, we are seeing cues in the range of 100 to 200. So the area is fairly strongly attenuation. It is attenuating fairly strongly at 1 hertz. We have been working on some ambient noise tomography, which is currently being used to generate a three-dimensional model of the Western Greater Caucasus. Results here are preliminary. We are also currently measuring phase velocities from earthquakes to
compare this model with that model. Of course, we're hoping both models will be similar. In general here, however, looking at phase velocities in the period of 16 seconds, we've actually used some data from Turkey in these models, which I should point out. We're actually seeing some fairly low phase velocities in part of Western Armenia and Turkey. This makes sense. This has been shown in other models also, and it's probably mapping out areas of melt that's in the crust across this fairly volcanic region that corresponds to the lower phase velocities. Moving over to a period of about 30 seconds, one of the things that we're seeing in eastern Azerbaijan is very high velocities. This may be a result partially of a very thin crust where we're starting to image the lithosphere of Mohol. But also it's believed that there may be oceanic crust under the Kara Basin, which geographically covers much of central Azerbaijan in here. So we're starting to see some results. I still would like to see a little more research done on this before there's a lot of confidence with our interpretations, however, especially throughout the region. Lastly, we have been working on some S-wave splitting. And what this is doing is a little example here. When we have a S-wave that is coming up through the crust, and it hits some anisotropic media, as in the little movie, the S-wave will be partitioned into fast and slow directions. And those fast and slow directions will result in one horizontal component having a slow orientation, and one will be fast. So what we want to do is separate out what the fast and slow directions are. So looking at an SKS phase, this is from one of the Russian profile stations, R10, from a magnitude 6.0 earthquake in the Solomon Islands in 2017. In the figure at right, we can see where our SKS phase is delayed on the upper component relative to the lower component. So what's done here is we've separated these out according to the fast and the slow directions with the polarization. And one way we also want to kind of check our particle motions within these fast and slow directions. So basically we can rotate our components around, look at the circular motion showing us between the SKS fast and slow phases. When we shift it, in that case, it gives us an oval. When we have removed the shift back, we end up with what's fairly close to a straight line. Anyway, this is part of our quality control. We can see the phases of the signals of the outer phase here, they're matching where the highest temperatures are. I think the figure is very hard to see on the screen. Along our profile of stations, there are black vectors that show the orientation of the fast velocities. I can't see them from here. But basically, throughout most of the profile through Georgia here, we are seeing almost exactly northeast to southwest fast directions with about a 1.1 second lag. However, the lag increases some to the north. Once we're in the axis of the Greater Caucasus, they're much closer to east-west. And what we found, though, is that from the central and southern Caucasus, the fast directions correspond exactly to the entire region throughout Turkey. That's not part of this study, but we find that they're consistent. So, why are we doing this, though?
So the fast directions and the polarizations are giving us an idea of the mantle flow directions. So underneath the crust, the mantle is flowing, and that's what's causing the polarization of SKS. And what we see is that Turkey seems to be very consistent with the Central Caucasus. However, once we reach the Greater Caucasus, it looks like the regime of mantle flow is changing somewhat. Again, we don't have a lot of interpretation on this yet. We will, but it's one of the studies that we are currently working on. So, fortunately, you know, we as geophysicists always want more data, but, and we want to extend this project. So we have received some additional funds to extend the project an additional 2 years, from 2020 through 2022, and to include in the project a phase three. So for phase three, our plans are to deploy an additional 12 stations that will bring from the US. To deploy a new profile starting in the northern part of Georgia in the Tushetia region and extending south. The profile in Armenia will extend through the remainder of southern Armenia down towards the Iranian border. Our profile in Azerbaijan will extend across the Tira Basin. And we have not yet really had a chance to discuss redeployment of some of the Russian stations, but maybe it would be interesting to see if the new profile in Georgia can be extended to the north. That would give us a second profile crossing the Greater Caucasus Range. So, thank you. Там 206 миллионов вступлений сейсмических фаз.
на 17 тысяч экспертов. То есть это вот описывает нашу работу по сбору информации. И, соответственно, вот эти вот линии обозначают связь с местными службами, которые мониторят сейсмичность. Их примерно 150 сейчас в 100 странах. И включает в себя самые удивительные места, включая Северную Корею. Даже. Ну, значит, среди тех стран, где мониторинг все-таки ведется, да, но данные не получают, такие страны все еще есть. Это у нас Перу такая, где определенно отказывается посылать данные. А все остальные с удовольствием посылают. Но их немного, одна или две страны. Теперь я, значит, перехожу к основной теме моего доклада. Четыре новые, так сказать, службы, ну не службы, а четыре новых направления, в которых мы работаем, и которые мне хотелось бы сегодня осветить. Значит, как вы знаете, ICI был построен на работе с параметрическими данными. То есть никогда не читали волновые формы мы сами. Ну, по многим причинам. Во-первых, потому что это очень трудоемко и лучше возлагаться на местные службы. А во-вторых, волновые формы-то нам недоступны из всех стран. Довольно много еще стран на земном шаре, которые не дают свои волновые формы вообще или очень поздно. Но, тем не менее, значит, вот мы решили эту традицию слегка начать рушить. Вот. И первое, что мы сделали, это мы стали определять механизмы очагов землетрясений сами. За исторический период мы это сделали на основании времен вступлений первых волн, продольных волн, которые нам сообщали. Вот. И вот с 1938 по 1990 год мы таких почти 5000 событий нашли, где можно было очень надежно определить источники механизмы, то есть механизмы землетрясений. 90-й год здесь потому, что мы, как я уже рассказывал, переопределяем весь бюллетень в соответствии с волновой, с скоростной моделью ВЛК-135. Эта работа еще продолжается, и вот когда она закончится, мы, значит, тогда и механизм посчитаем за все, значит, эти годы оставшиеся. Так? А с другой стороны, значит, мы читаем волновые формы сами. За 2011 года мы начали задним числом читать волновые формы. То есть у нас мы используем готовые программы, вот они там в правом нижнем углу указаны. То есть определяем времена вступления в автоматическом режиме и используем, значит, вот этот алгоритм Хардека и Шера мы используем и определяем механизмы очагов. Здесь мы публикуем только те, которые выглядят довольно надежно. Значит, всякие с вопросами мы просто даже и не публикуем. Польза от этого какая? Что Global CMT, GCMT, опускается примерно до магнитуды 5,5. Может быть 6-5,5, да? А в данной ситуации мы определяем механизмы для магнитуд 4,5 и выше. Там он, конечно, не полный каталог с 4,5, но их там довольно много, чтобы эта работа была полезна. Вот. Ну и вот, значит, 5200 событий вот, в период времени с 11 по 16 мы определили, они все там уже на сайте доступны, все могут их считывать. Можете сами сравнить наши определения с теми, которые отдают другие центры данных. Вот. Значит, эта работа ведется позади работы по анализу бюллетеня, собственно. То есть, как только мы 17-й год закончим, соответственно, будет это определение сделано. Самое главное, что это оно идет в автоматическом режиме. В основном. Никто там сидит и ничего не пересчитывает. Это был номер один. Теперь я перехожу к номеру два. Это следующие данные. Вот этот вот график, вот, который показывает число глубинных фаз, сообщенных в IEC за каждый там месяц данных.
Вот черная кривая, самое высокое количество, сообщал нам всегда NACE. Тут же, значит, есть красная линия, это вена сети бетевок. И геодезическая служба Российской Федерации, Российской Академии Наук, это синий цвет. Значит, эти три службы — это самые большие поставщики глубинных фаз в АЭСИ были. И вот с ними что-то все случилось такое, значит, в последние годы количество этих определений уменьшались, все, не все в одну сторону, все уменьшались по всем трем службам. Когда мы начали спрашивать во всех трех центрах, ничего мы конкретного не узнали, кроме того, что никто ничего такого не сделал, чтобы они уменьшались. Вот такой примерно ответ был получен из всех трех служб. То есть для людей было это просто, ну, вот так. Значит, ну, не нашли никакой причины, мы решили, значит, что нам надо и самим тогда обращаться к волновым формам и самим считывать их. Вот. И вот мы собрали софтвэр, поставили, значит, ну, наведение по процедуру, решили сойтись на магнитудах 4,8 и выше по NACE, потому что мы эту работу делаем до анализа землетрясений, до собственного анализа. То есть мы наших магнитуд еще не знаем, но по NACE 4,8 и выше договорились. Все волновые формы считываются, которые в АЭСИ доступны на тот момент. Вот. И вот за период несколько месяцев мы тут понаопределяли глубинных фаз. Зачем нам это нужно? Нам это нужно, естественно, для определения глубин землетрясений. В особенности на тех территориях, где нет очень близких станций. Там, где нет у нас ПНС в радиусе 100-200 километров, нам нужны глубинные фазы, чтобы определять глубины землетрясений. Значит, вот эта карта показывает, какие станции мы использовали в этом анализе. Тут, естественно, все, что можно было автоматизировать, мы автоматизировали, но это аналисты сидят и просматривают, значит, волновые формы, которые выстроены специально для каждого события, чтобы было видно, насколько они соответствуют вступлению, разнице вступлений на разных станциях. То есть этот материал все проверены аналистами. Значит, вот станции, ну и как обычно, значит, покрашены они в соответствии с числом глубинных фаз, которые были на них определены. Естественно, самые хорошие места – это тихие места. Ну, вот снизу вверх, то есть Антарктика, Австралия, и вот тут Казахстан просвечивается. Ну, в России довольно неплохо выглядит, зеленовато так. Вот, и, значит, ну, и видно, что довольно-таки широкое покрытие используется. Вот. А вот это вот 500 событий, которые за этот период времени, что тут 3-8 месяцев, 500 событий, в которых наши вступления были критические. Ну, то есть, мы обычно определяем глубину землетрясения по глубинным фазам, если поступило, по крайней мере, чтение с трех станций. Значит, вот для каждого из этих 500 событий их было 1, 2 или вообще. И, соответственно, вот глубины этих землетрясений теперь более надежно определены по сравнению с тем, что бы было, если бы мы по-прежнему полагались на чтение, которое присылается из местных источников. Вот таким образом мы пытаемся нагонять сейсмологию у себя, не увеличивая штата. Это очень важно в этой ситуации. Значит, третья тема, которую я хотел бы осветить, это, значит, присутствие, это тот факт, что мы публикуем статьи, научные статьи о сейсмических станциях, сейсмических сетях, которые нам посылают данные. Значит, это вот книжка красная, многие ее видели, она называется Summary of the AESI Bulletin. Вот, начали мы ее печатать в 2012 году примерно. Вместо бюллетеня. Старый красный бюллетень просто гипоцентры все печатали, но в конце пришел уже момент, когда это стало совершенно не нужно. И мы поменяли это на книгу, которая рассказывает об АЭСИ, о процедурах, о стандартах международных. И в том числе, и она покрывает, как правило, полгода данных,
Ну и вот в эту книгу включены, значит, статьи двух типов. Первый тип – это о необычных землетрясениях, а второй тип – это о сейсмических сетях, которые нам посылают данные. Вот. И, собственно, об этом речь идет. Вот эта вот summary, она имеет свой собственный веб-сайт. То есть это вот получается, что у нас как будто бы журнал свой. И, значит, этот сайт построен с помощью программного обеспечения, которое называется Open Journal Systems. Вот. И мы имеем, ну, вступили в членство CrossRef, и которое нам позволяет, получается, Digital Object Identifier, DOIS, для всей книги и для отдельных статей, которые туда входят. Так вот, статьи, ну вот, Данил Чебров, он знает, что статьи, которые про специальные землетрясения были, они, значит, ну, участвовали в этой работе. А это другой тип статей, которые я не получилось у меня убедить его, например, послать статью. Клянусь. Он закрылся. Вот. Значит, что там в этих статьях обычно пишется? Значит, ну, там, как правило, представление местной сейсмичности, ну, такое описание к качеству. Истории сети и тех приборов, которые были установлены. Ну, все же богатая история, неплохо бы ее как-то закрепить. Вот. Текущее состояние сети. А также самое, что интересно, это те процедуры, те форматы, стандарты, которые в вашей сети используются в настоящий момент для мониторинга землетрясений. Ну и, наконец, освещается вопрос, насколько данные сети доступны сейчас, ну, волновые формы, параметрические сети. Почему это важно? Потому что это фактически, ну, как бы временной срез. Мы надеемся, что такие статьи будут печататься через какое-то количество лет каждой сетью, которая нам поставляет данные. Вот. Поэтому, значит, вот приглашаем к такой, значит, какие тут, так сказать, польза-то для авторов какая? Вот. Во-первых, мы этот Digital Object Identifier предоставляем через CrossRef. То есть это официальная цифра, ну, в смысле адрес, по которому любой может к этой статье обратиться. У нее есть вот этот landing page, то есть у этой статьи своя страница, получается, куда все и смогут всегда обратиться. Поскольку IEC было, по крайней мере, сколько там уже, 36, 55 лет на свете прожило, то, ну, хочется верить, что IEC сразу не умрет, вот, и ваша статья будет доступна многие-многие годы и десятилетия и так далее. Вот. Бесплатный доступ всех, значит, кто хочет на эту статью посмотреть, будет, естественно, обеспечен. Вот. И главное, что эта статья, она очень легко определяется Гуглом и Google Scholar. Вот. То есть поисковики будут очень быстро ее находить. Все статьи, они рецензируемые, но только не внешними рецензентами, а у нас есть сотрудник, там фамилия стоит, она все статьи аккуратно проверяет, задает вопросы. Ну вот Данила был посвящен в эту процедуру раз. Вот. Значит, она это делает. Ну и кроме того, значит, у нас есть администратор мой, который помогает с английским. Вот. Ну, просьба ее особенно не перегружать, но все-таки она поможет. Вот. И еще что очень важно, что эта статья будет фактически зацеплена на ваше агентство на сайте IEC. То есть все, кто смотрит бюллетени, в которых появляются ваши данные из сетей, и если они ткнут, соответственно, кликнут на агентство, то эта статья там тут же появляется, они могут почерпнуть информацию о том, что и как, там, значит, что за магнитуда такая, и как делаются определения. Вот. Ну и в планах у нас, оговоренных планах уже соединиться с FDSN, чтобы и там эти статьи присутствовали, им эта очень идея понравилась. Теперь вот статьи, которые были до сих пор уже опубликованы, вот тут все агентства, значит, хочется в данной аудитории особо отметить, значит,
поддержку со стороны Хаскила, который единственный откликнулся на это и тут же прислал статью. Но вот она, значит, была прицеплена к агентству, поэтому если кто захочет посмотреть, что в Дагестане происходит, то они все видят его статью, которую мой администратор тщательно переводил на с хаскилова английского на английский. Но эта работа была закончена к общему удовлетворению и Хаскила, и моего администратора. Вот. А так вот, видите, значит, число этих стран, которые тут, значит, посылают, эта работа постоянно идет, поэтому некоторые страны тут на карту еще не попали. Вот. Теперь, ну, пример какие. Статьи пишутся, ну, примерно они так одинаковые, но у каждого своя специфика, ну, просто примеры. Вот, например, в Японии очень интересно было посмотреть, какие станции используют GMA, потому что у них там это самая плотная сеть по всему миру, и интересно вообще, как в данной ситуации агентства поступают. Что, какие станции они берут в обработку, а какие нет, потому что у них там выбор есть. Вот. Теперь, ну, вот в Бразилии тут предоставили у них, значит, карта, как это называется, детекции обнаружаемости событий разными станциями. Вот. Была описана процедура в Каталонии, ну, в Испании. Они, значит, полностью описали процедуру, как у них все происходит. С Кольмой интересно, значит, все их фазовые диаграммы, потому что Кольма – это столица сейсмических фаз. Они выделяют там такие фазы, которые никто никогда другой никогда нам и не посылал. Ну, например, P4KP. То есть это вот 4 реверберации PKP, и это только в Кольме могут делать. Вот. Ну и вот такие вот, значит, примеры, тут еще какие-то, значит, типы локальных событий в Антарктике, которые Альфред Вегена институт в Германии определяет, что тут еще, значит, вот, различные сейсмические фазы из Норвегии, там целое, ну, кто во что гораст, но, в принципе, все это очень интересная информация по разным странам. Вот, вот сейсмический шум в Казахстане, так, на станциях, вот. Можно, естественно, статьи посмотреть, если вы вдруг решитесь на это. Вот что-то Байкал головой мотает, вроде как. Да, надо посмотреть статьи и подумать, что вы можете написать сами. Значит, я с той тематикой закончил. Сколько у меня времени? О, так. И четвертая тема. Значит, я сегодня с утра думал напряженно и никак не смог перевести это слово Dataset Repository. Ну, библиотека данных, что ли? А? Хранилище. Еще интереснее. Короче говоря, вот здесь на слайде, значит, верхушка IC веб-сайта, все эти продукты, которые мы выпускаем, бюллетень, библиография, каталоги разные там, станционная регистрация. Тут появился еще один, который называется Dataset Repository. Это такая дополнительная служба, и IC хочет вовлечь индивидуальных ученых или группы ученых, чтобы эту службу люди могли использовать, чтобы как-то зафиксировать во времени свои научные достижения. Если вам их не удалось зафиксировать в виде статьи, то их можно зафиксировать таким образом. В особенности я хочу обратиться к старшему поколению, потому как, ну, вот, выходят люди на пенсию, и все их достижения, они как бы те, которые не были опубликованы, они остаются в непонятном пространстве. Вот это вот способ их каким-то образом зафиксировать и дать возможность другим поколениям с ними знакомиться. Принимать мы туда принимаем все, кроме волновых форм. Ну, то есть каталоги землетрясений, ваши личные, не службы землетрясений, а каталоги какие-то собранные там, я не знаю, по какой-то территории за какой-то период времени. Результаты, значит, изучения очагов землетрясений каких-то конкретных, какие-то результаты по изучению структуры земной коры или глубже. Скоростные модели какие-то, значит, какие-то наблюдения с, ну, особых землетрясений,
и даже сейсмологические программы. Ну, в общем, список он открытый, в принципе. Но никаких волновых форм, потому что для этого есть другие центры данных. Вот. Что это дает? Ну, во-первых, это все бесплатно, потому что если вы захотите что-либо другое похожее сделать в других местах, то частенько требует за это плату. Значит, мы вам даем DOI через CrossRef, мы платим за это, и, значит, у вас появляется свой DOI, который вы можете везде, значит, его указывать. Оно бесплатно для пользователей также, то есть они могут бесплатно, значит, забирать оттуда данные. Самое главное, что это на долгий период времени, я надеюсь, очень безопасно, потому что бэкап у нас происходит буквально каждый вечер. Вот. И, наверное, то, что я еще не сказал, самое главное, что многие статьи, многие журналы в настоящий момент требуют, чтобы вы свои данные оставляли где-то для общего доступа. Некоторые журналы вы уже не сможете статью отправить даже, если вы где-то не оставили свои данные. Те же самые журналы вам предложат заплату там их там где-то зафиксировать. Вот. Здесь это все бесплатно. И главное, что в IEC есть такой статус, редакторы журнала будут верить, что ваши данные будут долгое время доступны. Вот. То есть это, наверное, еще один, может быть, даже самая главная причина, по которой можно с этим работать. Вот. DOI выдается один раз. Вот. Но если ваши данные имеют такой периодический характер, то есть они, скорее всего, будут дополняться и это самое, тогда мы выдаем концептуальный DOI для всего этого продукта и для каждой версии свой собственный. Но самое главное, что вот вы подали данные, в течение недели мы еще будем, значит, отвечать на просьбу что-то в них поменять, через неделю примерно мы откажемся что-либо изменять в этом, потому что люди, которые читают научные статьи, в которых эти данные упоминаются, они должны иметь право смотреть на те данные, которые были доступны в момент написания статьи. Вот. Так что есть такая вот особенность. Ну, во всяком случае, мы вот тут написана статья, в которой принципы такого рода архивов записаны, мы вот следуем этим принципам. Ну, примеры вот такие. Вот Джордж Чой когда-то был сотрудником USGS, но уже много лет он не сотрудник, но есть один знаменитый каталог энергетических магнитуд по всему земному шару. Вот он с удовольствием, значит, его нам прислал и очень обрадовался, что мы его сделаем доступным для всех. Он очень рад, если его данные будут доступны. Ну вот там у него DOI, Submission Date, автор, значит, ключевые слова. В какой-то момент мы организуем поиск, когда будет много этих данных, мы организуем поиск по ключевым словам. И самое главное, вот эти статьи, в которых описан этот дейтасет. Следующий пример, значит, это вот Институт динамики геосферы в Москве и исследовательская станция в Киргизии, в Бишкеке, совместно. Заканчиваю. Да, все, уже заканчиваю. Короче, они прислали времена вступления из американских старых взрывов, еще 80-е годы, на первых цифровых эреях в Средней Азии прислали. И, наконец, третий дейтасет, это вообще прорывной, потому что в Китае там очень сильный контроль идет за сейсмическими станциями, то есть они пытаются не выдавать даже координаты своих станций, их там у них больше 2000, вот, но известны официально только 34. Значит, вот эти данные были поданы для землетрясения в Непале со станций, установленных в Китае, на китайской, в Тибете. То есть это вообще уникальная вещь. Вот. И, значит, короче говоря, тут меня понуждают закончить.
вот, значит, механизмы, глубинные вступления, репозитория, тот dataset репозиторий, что я вам сказал, работает. Ну и, наконец, еще раз обращаюсь ко всем филиалам геофизической службы, написать статью, и мы будем рады ее опубликовать. В членах организации у нас состоят из этой группы стран Россия и Белоруссия. Ну вот, ну, я приглашаю Молдавию, обратите внимание. А тут Румыния, и Болгария, и Греция, тут и Польша, все в округе тут уже члены. Вот. Ну и, наконец, спонсоры наши, в особенности производители инструментов сейсмических, все здесь указаны. Спасибо большое, извините, что задержал. Спасибо. Ну, коллеги, вопросы потом в частном порядке. Мы уже это самое перебрали, поэтому следующий докладчик у нас Аронов Аркадий Гиселевич. Значит, сделает доклад о Кудагайском землетрясении. Еще раз добрый день. Ну, от глобальных проблем, о которых здесь говорили мои предшественники, выступали, я перейду к такому небольшому землетрясению, как видите, оно называется Кудагайское землетрясение 1908 года. А, казалось бы, рядовое обычное землетрясение. Да, обычное землетрясение магнитуды 4,5. Почему такое внимание? А, значит, все это связано, весь интерес к этому землетрясению связан со строительством Беларуси или с сооружением Беларуси атомной электростанции. Как вы знаете, она возводится уже в этом году лицензии, и вполне возможно, либо в конце года, либо в начале следующего года первый блок будет запущен в эксплуатацию. При сооружении этой станции, начиная с 1908 года, то есть с 2008 года, на всех этапах был проведен полный цикл сейсмологических исследований и изысканий в соответствии с нормативными и международными документами. Вот. Ну, запрещающим является только строительство на площадках, где больше 9 баллов, а также осложненными какими-то местными грунтовыми условиями, либо, может быть, карстовыми проявлениями. Вот в процессе строительства станции, здесь вот перечислены те исследования и изыскания, которые были проведены, я не буду на них подробно останавливаться, вы их видите. Вот. Все будет не... И вот на карте видно, это карта ОСР-97, карта максимально расчетных землетрясений. Она уже, так сказать, она принята в Беларуси, хотя в России она уже не действует, поскольку из того комплекта карты ОСР-97 только версия D, только на версии D была указана территория Беларуси. Вот где строится атомная станция. Вот видите, квадратненькая, это атомная станция. А чуть выше, и вот эта Игналинская, она уже закрыта. Видите, какое у нас такое хорошее окружение всех атомных станций. Это вот ответ зеленым, когда они начинают спрашивать, а зачем в Беларуси атомная станция? Значит, получается, всем надо, а нам не надо, да? Так же тоже не бывает.
Ну, эта карта просто характеристика карты, что она рассказывает, я на ней не буду сейчас останавливаться. Больше я хотел бы рассказать сейчас уже конкретно о том, что привело к тому, что вот это землетрясение стало, так сказать, вызвало такой интерес. Я хочу сказать, что несмотря на то, что оно небольшое, магнитуда всего 4,5, но это землетрясение попало, кстати, в разработку этой карты ОСР-97D. И вот я чуть вернусь и покажу, что, видите, здесь язычок такой. Это как бы семибалльная зона. И причиной этому, кстати, явилось вот Гудагайское землетрясение. Ну и эта карта была принято в качестве основы для определения максимального расчетного землетрясения, которое и вошло в проектные основы при проектировании атомной станции. Значит, к сожалению, строительство атомной станции в Беларуси не вызвало позитивных эмоций у некоторых наших соседей и в части населения, которые себя относят к зеленым. И вот началась большая игра вокруг вот этого землетрясения с магнитудой 4,5. Значит, мне пришлось докладывать на многих международных мероприятиях, включая и выступления в Женеве, во дворце Дации ООН, вот по этому землетрясению 4,5. Из-за того, что наши соседи стали жаловаться, что Беларусь строит в очень опасной зоне эту атомную станцию. Если вы посмотрите, или вы прекрасно понимаете, если взять карту глобальной сейсмической опасности, более спокойного места, или это одно из самых спокойных мест, где можно строить эту атомную станцию, за исключением тех вот особых условий, как я сказал. Это может быть, это карст, может быть, ну, еще что-то из ряда вон выходящее. Но с точки зрения сейсмической опасности проблем здесь не должно быть никаких. Вот. Ну, прежде чем строить станцию, естественно, был проанализирован и сделан каталог, исторических, литературные сведения были подняты. И у нас есть достаточно надежный каталог с 1602 года. А верить, не верить которому у нас нет оснований, хотя некоторые землетрясения, о чем я скажу дальше, они, конечно, могут подвергаться сомнению и наверняка будут подвергаться сомнению, а тем более то, что связано с историческими землетрясениями, но это просто непреложно. Но когда возводится, я просто хочу вот о внимание сейсмологов нас обратить внимание, что когда мы говорим о проектировании инженерных сооружений, вот, а поскольку мы сейчас в сейсмологии все больше и больше занимаемся, именно уходит в область инженерных вещей, то так как и тем более таких, как атомные станции, и когда уже проектными основами определяется максимальное расчетное землетрясение или проектное землетрясение, потом переходить и, допустим, подвергать ревизии те землетрясения очень сложно, поскольку это вызывает не только это негатив у населения, но это никак не может даже оказать на проектировщиков роли, поскольку доказательств 100% нет, а переделать проект или переделать станцию это практически невозможно. Вы понимаете, о чем я говорю. Вот посмотрите, что из себя представляет сейсмичность западной части восточноевропейской платформы. Вот в серединке вот это вот такой черный рой, это вот инструментально зарегистрированный рой землетрясений в Белоруссии, это район Старобинского месторождения калийных солей. Это так как называемые природно-техногенные события. Почему природные? Потому что наверняка, конечно, техногенные воздействия стали причиной, но природные, потому что глубины уже достигают. То есть 7 станций у нас есть, мы спокойно определяем глубины, они, так сказать, пронизывают все земную кору. Там есть и глубины и 10, и 15, и 20, и до 40 километров доходит. А в целом сейсмичность возрастает вот в северо-западном направлении, и ясно, что вот ближе к акватории этих землетрясений больше произошло. А станция строится, и Гудагайское землетрясение вот на северо-западе, как раз на границе Белоруссии и Литвы.
Да, и вот если глянуть на ту карту, то вообще говоря, основоположником каталога землетрясений вот этой стран Балтии, или будем говорить, западной части, восточной или европейской платформы, был профессор Дос, профессор Рижского университета. И, собственно, с него началось, и дальше стало развиваться и дополняться все эти каталоги. Но мы вот такой, знаете, беглый анализ показывали, что в 17 веке было всего 4 землетрясения, из них одно в Латвии. В 18 веке 2 землетрясения, из них 2 в Латвии. В 19 веке 26, из них 8 в Латвии. Но причем из 26 9 произошли в течение 3 дней. В 20 веке 18 всего событий, 12 в Латвии. Начиная с 1932 года по сегодняшний день 9 землетрясений в Эстонии, 4 из них в Асмусарске. А еще, я про ощутимые говорю. А в России 3 ощутимых в Калининграде и 5 ощутимых в Солигорске. Ну, в Солигорске их всего около, больше, чем 1500 всего зарегистрировано. Ну и вот получается как-то непонятно, что начиная с 1932 года, вот и когда уже начали развиваться инструментальные наблюдения, в Латвии прекратились землетрясения. Значит, вот пользуясь тем, что здесь вот наш коллега из Латвии, вот, Валерий Георгиевич Никулин, я тебе предлагаю, Валерий Георгиевич, продолжить дело профессора Доса и попросить, чтобы у вас в Латвии опять появились землетрясения. Вот. Ну, понимаете, вот такая картина, она говорит о чем? Что наверняка в те времена зачастую попадали события, которые... А к землетрясениям не имели значения, или это были не тектонические природы события. Но все равно надо быть благодарны нашим потомкам, что они умудрились и достаточно серьезно описали эти события и составили эти каталоги. Вот. Собственно, и с этим-то, и с этими проблемами связано как раз разбирательство или, допустим, сомнение по поводу вот этого землетрясения 1908 года, которое приурочено к Ашмянскому разлому. Вот здесь карта эпицентров землетрясений, основных ощутимых землетрясений и основных разрывных нарушений на западе и восточноевропейской платформе. Ну, как вы видите, вот это как раз попадает площадка размещения АЭС на достаточно спокойную область, а вот чуть ниже, желтым кружочком, вот Ашмянский разлом, где Гудагайское, это землетрясение было. Вот. Ну, я уже рассказал про карту, так что я не буду. Вот это территория Беларуси, вот они, наши землетрясения. В серединке это Солигорск, вот оно, Гудагайское землетрясение, вот голубенькое такое, недалеко от границы с Литвой. И еще 3 землетрясения. Это Борисовское 1887 года и 1993, 1896, это в районе Могилева 2 землетрясения. Голубеньким показаны ощутимые землетрясения только, в том числе и инструментально зарегистрированные события. Вот. Это сейсмотектоническая карта, которая также показывает, что здесь выделены зоны ВОС. Вот это все зоны ВОС заштрихованы. И они тоже как бы есть потенциальные, которые определены как те, как возможные зоны, где может произойти землетрясение, те, которым приурочены. А вокруг площадки организована сеть сейсмическая из 7 станций, плюс еще 8, 45 километров, здесь находится станция Солигорск. Вот здесь показаны две наиболее близкие зоны ВОС, это Долгопрудская, вот Ашмянская зона ВОС. Конечно, сейчас я перейду, да, этот мониторинг, он осуществлялся на всех площадках, но я уже не буду говорить про выборы, я просто хочу показать, что сейчас, какая у нас сеть. Вот она в районе Островца, где постоянно ведется мониторинг за вот этой зоной, где произошло землетрясение 1908 года. Это Солигорская зона, а вот две стационарные обсерватории Нарыч и Минск, а вот это то, что у нас временные сети были, когда выбиралась атомная станция.
Значит, откуда пошло вообще вот это землетрясение 1908 года? В конце 70-х годов наш писатель, там, Адам Милькис, по-моему, да, нашел заметку в газете «Наша Нива», и где вот станция Гудагая описано вот это землетрясение. 17 декабря. А 17 декабря это никак не 28-е, это, наверное, 15-е. Но в то время путаница в днях и в часах это было обычным явлением, поэтому к этому придираться не стоит. И все, что находится в пределах там 2-3 дней или нескольких часов, можно считать достаточно обычным явлением. Было еще темно, 5 часов утра. Жену арендатора, фольварка, сержанта разбудил страшный гром. Звенели окна. В окнах и показалось хозяйке, что падает дом. Но все стихло. Скоро прибежал арендатор, который был при скотине в хлеву, и рассказал, что он тоже слышал гул, как будто гром пролетел по небу, земля задрожала, и животные падали на колени. Выбежав из хлеба, он увидел поблизости неглубокий ров, который тянулся примерно с версту в направлении севера на юго-восток. Верста это чуть-чуть больше километра. Я просто говорю, потому что наверняка многие уже и не помнят, что такое, или, может, и не знали, что такое верста. Вот. И было еще в курьере в литовском то же самое, это где-то примерно в 24 километрах, заметка такая. То же самое, что я уже не буду ее зачитывать, чтобы время тоже колебалось. Земля там и 5-10. Рассказывал это Адам Кежин жителю пану Станиславу Шанявскому. День 18 декабря 1908 года, когда еще никто в этой окрестности не получал газет о фатальном бедствии в Мессине. Мессина, обратите внимание, в этот день, в этот час в Мессине происходит сильнейшее землетрясение. Ну вот я вам просто хочу показать, вот здесь вот это место сержанта, хутор где это, а это вот... Вот оно. А это чуть-чуть сюда дальше, вот Быстрица тоже ощущалось. И это вот то, что в этот день произошли землетрясения. Ну или в ближайшие 2-3 дня в течение нескольких часов. Вот на карте я вам покажу. Видите, сколько из них? Они почти все в Латвию попали. Вот. А только вот здесь вот в Беларуси. Это все в течение вот нескольких, буквально 2-3 дней. Профессор Дос, который составлял этот каталог, он тоже предполагал, что это отголосок того катастрофического землетрясения в Мессине, что разрушило в Италии несколько больших городов, множество деревень. Эффект от этого землетрясения, по его мнению, проявился в нескольких местах Виленской губернии. Вот, здесь описано сама характеристики этого землетрясения. Вот, магнитуда 7,5. Жители до 100 тысяч, хотя, говорят, даже до 200 тысяч. Еще несколько авторшоков было в 1909 году. Вот на картинке видно, там два наиболее сильных, это вот от Мессины до следующего толчка. Вот и засейсты показаны. И мы приступили, ну, вернее, не приступили, мы хотели, вообще говоря, найти, а есть ли вообще инструментальные какие-нибудь от записи или событий, или что работало в этот момент, и как можно было бы каким-то образом познакомиться с этими данными. Вот спасибо, Алексей Николаевич Морозов прислал мне карту, где показал, какие станции в этот момент доступны, бюллетени. Вот, и мы попробовали поискать. К сожалению, еще анализ не совсем закончен. Вот, ну вот это, с этих станций, так сказать, мы получили доступ к этим станциям, к бюллетеням станционным. Значит, ну их собрал в свое время Йоганнес Швейцер, вы его многие прекрасно знают. Вот, ну вот, к примеру, это гамбургский бюллетень 1908 года. Здесь землетрясение, вот, оно зарегистрировано, 3 толчка этого мессинского землетрясения. Это Хохенхайм, я уже не буду на них останавливаться, то же самое, это Триест и Вена. Но самое интересное, что мы прислал сейсмограмму Карпинский, Владимир с Питера. Его нету здесь, кстати, не приехал, очень жаль. Он прислал, я его просил, вот он прислал вот такую сейсмограмму Мессинского землетрясения 1908 года. Мы ее
обработали, разметили, как по-старому размечали аналоговые сейсмограммы, посчитали. Ну и, собственно, нашли, ну, нашли вступление там, или вернее определили, как мы и когда закончилось, ленту сняли. Но нам было интересно, а было ли какое-то событие до Мессины, поскольку от Гудагая до Пулково где-то, ну, примерно 650 километров. А от Пулково до Гудагая около 2000, до Мессины около 2000. Естественно, сейсмография должно вступление быть раньше. Но если бы 4,5 магнитуда была бы в Остроце, то наверняка она была бы зарегистрирована. Пулковской обсерватории, но мы не видим этой записи. Значит, следующее. Если было такое землетрясение, а оно так ощущалось, что там дом дрожал, все падало, там и так далее, что ров появился. В западной части Беларуси очень много костелов. Вот один из красивейших костелов, Гудагайский. А костел, те, кто были на школе, туда ездили, видели этот. О, это не это Гервятский костел, видели этот костел. А там, ну, два десятка этих костелов, я думаю, что наверняка бы, так сказать, были бы какие-то или трещины, или разрушения, или во всяком случае какие-то были бы описания по этому поводу. Следующее. В то время, 13 лет, была как построена железная дорога, Любава-Роменская дорога. Любава – это старое название Липаи. Значит, а железнодорожники – это наиболее была продвинутая, грамотная часть населения, и наверняка они бы прислали какие-то сообщения. Тоже, к сожалению, не оказалось этого. Поэтому, да, и еще я хотел вам показать вот эту вот сеть, которая работает вокруг, вернее, которая функционирует на площадке вокруг атомной станции. А вот, она работает в непрерывном режиме, было зарегистрировано очень много различных событий, и далеких, и близких, но не было зарегистрировано ни одного местного землетрясения за 11 лет. И плюс даже станция Нарыч, а та-то работает с 1988 года, тоже не было зарегистрировано никакой сейсмичности в районе Ашмянского разлома за, ну будем говорить, практически за 40 лет. И за 40 лет, да. И последнее, мы пробовали, мы проанализировали эту ситуацию, и как бы у нас не возникало сомнений, что это достаточно верхний уровень 4 магнитуды, который можно было, даже если было такое локальное землетрясение. Но в наши европейские коллеги все-таки они нас заставляет дальше изучать и предлагает, и не заставляет, а предлагает дальше изучать, чтобы каким-то образом снять вот это недопонимание между нами, там, соседями, может быть, частью населения и так далее. Понимаете, наверное, остается больше непонятого, больше появляется больше вопросов, чем мы умудрились ответить. Но все равно я думаю, что эту работу следует продолжить. И после, даже казалось бы, на сомнительную связь между этим Мессинским землетрясением и Гудагайскими воздействиями, это все-таки больше почти 2000 километров, ну, наверное, не стоит напоминать об Охотоморском землетрясении. Это тоже феномен был. Кто его знает, поэтому очень сложно. И это требует еще дополнительного изучения. Ну, спасибо большое. Вот что это было. Спасибо. Так, ну, коллеги, мы перебрали 15 минут обеденного времени, поэтому мое предложение сейчас подводим черту. Будет объявление доктора Никары. Уважаемые коллеги, насчет обеда у нас свободная программа. И вот я хотел бы сегодня рассказать о нашей системе сейсмологических наблюдений, о том, как мы ее пытаемся погрузить в этот самый комплекс «Безопасный город». Потому что единственный регион в стране, где найдено такое понимание с администрацией края,
что данные системы сейсмических проблемы должны быть обязательно включены в этот контур. И было, ну, было спланировано серия НИР, они, конечно, оформляются довольно тяжело. Этому куча таких чиновничьих препятствий. Ну, не то, что чиновники препятствуют, это то, что довольно сложно их документально проводить. Вот. Но, тем не менее, мы в прошлом году успешно выполнили первую часть, в этом году, надеюсь, выполним вторую. Вот. И о том, что сделано и какова концепция всей этой работы, я вам расскажу. Ну и поскольку в этом зале, в этой стране первый раз, немножечко, ну, есть большой шанс, это, ну, в принципе, известно, что здесь есть люди, которые не слышали детальный доклад про частную систему, я немножко такой овервью этой системы дам. Но основой наша, скажем так, гордость нашей системы наблюдений комплексов, это, конечно, система сейсмологических наблюдений, которая довольно успешно прошла трудные периоды в жизни страны, не развалилась и была модернизирована в ходе работ по созданию систем предупреждения от цунами. Ну, это ряд был ФЦП очень полезных. Произошла полная цифровизация. Вот. Модернизированы там системы сбора, автоматизировано практически все, что можно автоматизировать. И вот вся система состоит на данный момент из 81 сейсмической станции, ну, в смысле, пунктов наблюдения, где, ну, приборов, конечно, гораздо больше. Вот это основная конфигурация. Здесь мы видим, остались у нас и каналы SH, это в основном станция радиотелеметрической сети, которая тоже до сих пор работает со знаменитыми приборами типа SM3. Но, в общем-то, они сравнялись с количеством чисто цифровых приборов. Вот такая вот у нас сеть, и можно обратить внимание, что в прошлом году было поставлено две новых станции с учетными приборами, это вот Соболева на западном побережье и Усть Большерецк. Вот даже в таких условиях мы умудряемся что-то новое пытаться открывать. Но очень довольно выдающийся результат – это сеть станций сильных движений, которая на Камчатке работает. Ну, ее фокус, конечно, это в районе города Петропавловск-Камчатского и Петропавловск-Камчатской агломерации. И по оснащенности Петропавловск уже не совсем стыдно показывать даже зарубежным коллегам. То есть порядка 20 станций в Петропавловске и рядом находится. Это, в общем, по оснащенности, ну, на мой взгляд, это нижний уровень приличия. Конечно, там хотя бы приборов 100 иметь, но тем не менее, это уже хорошая цифровая сеть станций сильных движений. Вот, позволяет, в принципе, имеется база для изысканий. Естественно, метрологическое обеспечение наблюдения у нас поставлено надлежащим образом. Это ежедневный контроль характеристик приборов и полноты данных. Вот, и такая вещь, как Петропавловск-Камчатский геодинамический полигон. В общем-то, Камчатка славится довольно продолжительными, непрерывными рядами различных геофизических наблюдений и созданием на основе этих различных методов прогноза землетрясений. Ну вот, вот это вот пункты, которые относятся к такой вот структуре, скажем так, логическая структура, а не физическая, то есть наблюдение. Здесь сейсмические станции, сильные движения, и скважины, и всякие водопункты, и пункты радонового мониторинга, и видеонаблюдений, и GPS-пункты, вот все вместе. И многие методы наблюдений, которые здесь ведутся, на основе них, как я уже говорил, созданы и, в общем-то, работают с той или иной степенью успеха. Прогнозные технологии. Ну, это вот можно рассматривать вечно, но лучше вблизи. Если кто хочет, картинкой поделюсь. Вот это же самое покрупнее, совсем в районе Петропавловска. Вот. Теперь, ну что еще из хороших таких вещей, которые у нас есть и которых ни у кого нет, это система видеонаблюдения за вулканами. Удалось создать систему
ну, скажем так, подобрать такую конфигурацию оборудования, которая работает практически в любых условиях при надлежащей установке. Вот это вот кадр с пункта наблюдения Киришев, это совершенно дикие места, где вообще никого и ничего нет. Вот, и камера наведена на вулкан Ключевской, который вот в тени, и вулкан Безымянный. Они очень часто извергаются, и эти данные просто необходимы, эти наблюдения вести. И вот вокруг этой группы вулканов несколько камер стоит, в том числе и вот в таких вот тяжелых условиях. Это тоже наше, по-моему, неплохое достижение. Все это вместе позволяет, ну, один из тоже таких хороших результатов, это мы постарались поставить на некий поток комплексное исследование сильнейших землетрясений, вообще, которые происходят, то есть землетрясения выше, ну, сильнее, чем 6,5, таких землетрясений в год 1-2 происходит на Камчатке. Под такое событие довольно оперативно издается публикация. То есть не просто, что мы для себя там обработали, а вот эти вот комплексные данные мы стараемся оперативно публиковать. И на основе таких статей, вот, кстати, как раз были сделаны публикации для Димы Старчака, который до сих пор обедает. Я хотел, так сказать, вернуть Алаверды, он меня там несколько раз упоминал в своей речи, я тоже его упомяну. Вот. Я тоже призываю всех писать статьи для Старчака, потому что статьи, которые на английском языке, по тем же самым, вот, допустим, землетрясениям, они довольно неплохо читаются, это видно. К тому же ResearchGate, мы их выложили там. И, в общем-то, люди читают, которые интересуются Камчаткой. Им удобно. Вот. То есть это довольно хороший повод опубликовать. Ну и, конечно, разумеется, нужно доводить все свои крупные события, которые у вас происходят, до такой нормальной комплексной публикации, хотя бы информационной. И журналы, которые это делают, оперативно есть. Вот. Но в прошлом году вот было замечательное землетрясение, еще, которое мы назвали землетрясением углового поднятия. По нему вот у нас слишком оно интересное, мы закопались и статью так и не выпустили. Но сейчас выпустим, что называется, на днях, а может даже раньше. Вот. Это, в общем-то, демонстрирует возможности нашей системы наблюдения, одни из немногих. То есть мы по каждому землетрясению сильному имеем очень хорошую комплексную картину от движений, собственно, земной поверхности, GPS-наблюдений, там, механизмы различными методами, спектры, макросейсмику, естественно, там, авторшоковый процесс детально и все что угодно. Вот, это такие достойные данные, которые можно осмысливать. Все это у нас собирается в единую информационную систему, которая пока еще в развитии, но многое уже умеет, и на школах доклады на эту тему были. Вот. И почему здесь фокус, значит, на этой системе? Потому что это такая точка, на основе которой, в общем-то, и происходит сопряжение с аппаратно-программным комплексом «Безопасный город». Вот концепция АПК «Безопасный город», вот эта картинка, я увидел, что как-то Юрий Анатольевич ее украл в интернете и показал, я тоже украл ее в интернете и тоже теперь показываю в своих презентациях. Это, скажем так, некая вещь такая, которая проясняет, что же там разработчики этого «Безопасного города» имели в виду. Ну и геофизическая служба много где может встроиться в эти вот вещи, которые здесь написаны. На самом деле, вплоть до обеспечения правопорядка, поскольку, ну, допустим, я давал пропозалы по какому-нибудь акустическому мониторингу городов автоматизированному, это в состоянии сделать геофизическая служба. Ну, конечно, экологическая ситуация и всякие природные риски, разумеется. И на Камчатке основные риски – это землетрясение, цунами, извержение вулканов. Это очень хорошо понимает правительство Камчатского края, хоть и много на это не выделяет денег, но тем не менее на уровне понимания у них все это присутствует. Это приятно. Хотя бы так. Вот. Ну, значит, вот теперь какая основная задача, когда вы пытаетесь погрузить данные своего мониторинга в систему РСЧС? Ну, мы много раз пытались это делать, кое-где они идут на некую закупку данных, кое-где на это не идут, и, в общем-то, получить деньги от МЧС – это вещь просто, ну, неподъемная, это реально тяжело. Вот.
и нужно им объяснять, для чего это. Вот, допустим, здесь я как-то взял и выписал, для чего могут использоваться данные сейсмического и геофизического мониторинга. Вот основное это информирование. То есть, ну, МЧСники, так сказать, нижних эшелонов понимают, что даже простое информирование о событиях, о том, что это такое, позволяет, ну, то есть, правильные решения какие-то принимать при экспертной поддержке. Естественно, второй хороший пункт – это прогнозирование последствий, это сразу же планирование работ по ликвидации. В частности, когда происходит землетрясение, до окончания там, макросейсмических опросов, до всяких там донесений, можно получить уже данные инструментальные по сотрясениям и понимать, с чем мы имеем дело, с каким событием. Ну и, скажем так, высший пилотаж – это прогнозирование событий, конечно. Вот. Но в данном случае у нас прогнозирование землетрясений, извержений и цунами, но здесь есть успехи и неудачи. Землетрясение прогнозируется плохо, цунами прогнозируется по землетрясениям, извержение прогнозируется, в общем-то, хорошо. Вот. Но, тем не менее, любое опасное явление, ну, худо-бедно какой-то можно прогноз сделать. Вот. Ну и четвертое сбоку, это в принципе, можно объяснить МЧС, что они могут создавать информационную базу для применения своих новых методов или там планов создания по реагированию и так далее. Вот. Но основная проблема в том, что мы должны, ну, помимо вот этой мелочи в техническом согласовании форматов данных, обеспечения там их непрерывности, целостности, своевременной доставки, мы должны идти по пути обеспечения независимости от экспертной поддержки, потому что сейчас, когда мы отдаем какое-то данное о землетрясениях, они реально не понимают, что происходит. Вот. То есть, ну, вот дальше будут какие-то картинки, и я постараюсь это раскрыть. То есть, наше направление – это ИНИР, как раз мы его так сформулировали довольно интересно, что мы разрабатываем методы, которые позволяют рядовому оператору там, в ЦУКСе понимать контекст, в котором это событие произошло. Вот. Ну вот здесь я как-то нарисовал структурную схему нашего филиала. Вот. И вот это вот все надо как-то сопрягать с безопасным городом. Вот. Ну, значит, вот они направления исследований, которые были сформулированы в первый НИР. Полное название вон там внизу, а так это, грубо говоря, интеграция Камчатской системы и АБКБГ. Вот. Здесь вот основные темы, основные направления эти выделены. Первая часть – техническая часть, это, собственно, интеграционный шлюз. Дальше методы детального сейсмического вулканического мониторинга, развитие методов прогноза, ну, тут прогнозы землетрясений, и важный пункт создания концепций, планов, проектов, законов, вот, который, на самом деле, очень полезная вещь. Ну вот по первому направлению я не буду сильно углубляться, потому что здесь технические аспекты не сильно интересны, я думаю. Их можно узнать, там, взять в конце концов наш отчет почитать, которым я могу поделиться. Но получается, что вся наша система, вот эта вот, я так модернизировал эту самую схему, упростил ее, она вся завязана на интеграционный шлюз, вот этот вот синенький овал, который теоретически может раздавать всем, кому надо, в реальном времени, ну, или там в реальном, в отложенном, там как-то по расписанию любые вот эти данные, которые мы пожелаем, которые мы захотим или нам закажут раздавать. Вот. Потому что, в частности, например, какая-то другая организация или, там, допустим, в том же безопасном городе возникнет сильное подразделение прогностическое, и вот они решат, там, например, варить прогноз на каких-нибудь сырых данных, да ради бога, мы можем отдавать это туда, пусть они делают, например. Ну, конечно, таких сил ни у кого нет. Никто это пока не создает. Вот, направление 2 очень важно. Это развитие методов детального сейсмического вулканического мониторинга. И здесь вот я немножко поясню о том, что я имел в виду, когда говорил про контекст событий, чтобы развязать наши данные от экспертной поддержки, чтобы сразу понимали, что происходит. Но вот смотрите, вот это сейсмичность. Это сейсмичность за 2018 год. Ну вот что вы понимаете из этой картинки? Кроме того, что, ну, вы видите, там у нас землетрясение, где-то там вот зона субдукции, но, в принципе, вы не понимаете ничего. Вот, если вам скажут, что где-то произошло землетрясение шестерка, какие вы действия должны дальше делать? Вот если вы МЧСник, бежать куда-то, плакать, там, может быть, ничего не делать? Не ясно. Вот. То
То есть, в принципе, вам, вы должны будете позвонить мне, я приду и скажу. То есть это что? Это никакой оперативности в этом нет. А так и происходит. Собирается КЧС края, там принимаются какие-то решения, я там разъясняю, какие есть риски, опасности, возможности. Вот. Хотя очень многое можно, ну, по крайней мере, вести работы по какой-то вот, созданию подсистемы поддержки принятия решений. Но, разумеется, на стороне пока МЧС там довольно все слабо. Вот. Ну, в частности, первый такой нормальный шаг, это вот Камчатка всегда пропагандирует соус разработки Салтыкова Вадима Александровича. Когда вы понимаете, где вы находитесь в плане уровня сейсмичности по нормальной статистически обоснованной шкале, то тогда можно понять, что у вас хорошо или нет. Вы знаете, что если уровень экстремально низкий, то значит это у вас затишье. Если затишье, значит плохо. Если в затишье произошло землетрясение больше шестерки, может быть это форшок. Ну и так далее, и так далее. Уже можно какие-то решения быстро принять самим. Простым довольно правилом. Напрячься там, выделить деньги на какие-нибудь тренировки, оповестить население, мало ли что. Вот. Но просто сейсмичность по региону, это в общем, естественно, дело такое. Лучше его детализировать. Вот. И вот это вот соусограмма, где видно, как у нас образовывались какие-то активизации, затишье. То есть, ну, затишье, потом активизации в разных временных окнах. Тоже не буду на этом подробно останавливаться, но все эти вещи мы пытаемся передавать соответствующим образом по расчету, ну, так в режиме беглого огня, в МЧС, который, конечно, пока не понимает, что это, но именно направление это вот у нас отрабатывается, и мы делаем им задел. Вот. Ну, в частности, вот когда мы детализацию делаем по регионам, уже более-менее понятно, потому что, ну, мы знаем, что там, к примеру, вот Кронотский залив, там одни правила, в Авачинском правила немножко другие для сейсмичности, вот, и можно рассматривать более детально, опять же, тот же контекст, в котором происходит событие. Ну, вот они все эти вещи, и то, к чему мы идем, это, собственно, сверхдетальная вещь, это пространственные карты. Вот, но с ними еще большие проблемы. Дальше, ну, времени мало, поэтому дальше бежим. Мониторинг вулканов сейсмический с возможностью выдачи прогнозов. И здесь достаточно все неплохо, особенно с вулканами, которые, по которым мы обучены. И вот они, цветовые коды активности за 2018 год. Они были вот такие. Извергались вулканы там Шевелыч, Ключевской. Вот. Но в этом году всякие интересные события тоже происходят. И здесь, если есть прогноз, мы его передаем. Это у нас интенсивность по инструментальным наблюдениям, довольно простая очевидная штука, и в отложенном режиме макросейсмика. Вот. Методы прогноза – это значит то, что мы пытаемся формализовать создание наших комплексных экспертных заключений. Такая отдельная большая тема, которая, в общем-то, ну, скажем так, мы к ней приступили. Ну и в рамках вот этого направления мы передаем тоже данные там по затишьям, чтобы в МЧС на них смотрели и обучались потихонечку. Но, разумеется, их интересует уже конкретный прогноз. Ну, вот они, результаты работы КФРС, где мы фиксировали, где есть предвестники, где нет. Ну, и экспертные заключения наши. Вот. И вот, вот это вот все хозяйство нужно формализовать, потому что сейчас мы сидим и рассматриваем раз в неделю, или иногда чаще, различные, разнородные, абсолютно экспертные заключения по каким-то частным методам, не все из которых вообще можно нормально истолковать. Вот. И создание, скажем так, системы толкования, и потом цифровизация всех этих вещей, а дальше комплексирование и перевода уже в какие-то нормальные эффективности, вероятности, это, в общем-то, большая работа, которую тоже мы в этом НИРе прописали на перспективу. Вот. И надеюсь, все это будет финансироваться с края и побольше. Ну, а это, в общем-то, направление, которое здесь я собрал с зелененьким, которые мы уже поработали. Ну и перспективные, которые вот в этом году мы надеемся включить мониторинг зданий, показать возможности технологии сибирской на Камчатке, если все будет хорошо и дальше. Я несколько таких вот вещей накидал, которые туда могут быть вовлечены, опять же, при заинтересованности правительства, при финансировании. Потому что даже ту НИР, которую я показал, она довольно, скажем так, у нас как попутный продукт, но тем не менее это не нулевая работа. Это нельзя сказать, что мы просто взяли деньги и переписали отчет. Вот, получается так, что деньги сейчас просто так вообще никто не дает, и везде нужно делать работу, к сожалению. То есть вот так устроена теперь жизнь.
спасибо за внимание. Вроде уложился. Спасибо вам, что уложились в регламент. Это тоже очень важно. В связи с тем, что Камчатский регион представляет особый интерес в связи с своей особенностью, мы попросим, чтобы из зала были два вопроса. Пока меняется докладчик, даем возможность, чтобы задали два вопроса. Пожалуйста, если есть. Да? Где микрофоны? Я знал, что кто-нибудь заметит. Но на самом деле это такая специализированная зона городской застройки, где отсутствуют какие-то специальные промышленные предприятия, требующие санитарной охранной зоны. Вот. Это я немножко пошутил. В принципе, речь шла об организации сверхдетального мониторинга зданий в городах. Спасибо. Еще один вопрос. Как я понял, среди методов контроля у вас есть мониторинг радона, активности радона. Вот с точки зрения прогностических признаков, как он себя проявил? Знаете, проявил себя прекрасно. Очень люблю радоновый мониторинг и людей, которые его делают. Вот достаточно хорошие методы, но просто в данном случае вам корректнее было бы, ну, в смысле, более эффективно задать вопрос Евгению Олеговичу Макарову, который один из разработчиков этого метода, он сидит в зале, и у него будет на эту тему доклад. Вот. Но в целом могу сказать, что радон работает очень хорошо. Не идеально, потому что ни один метод прогностический не идеален, но радон показал себя, на мой взгляд, неплохо. Вот. Спасибо. Остальные дискуссии уже будут в рамках кофе-брейка и других возможностей в работе конференции. Приглашаем следующего докладчика, представителя Института физики Земли из Москвы, господина Завьялова, с докладом о процессе локализации сейсмичности перед сильными землетрясениями на примере Камчатки. Мы также будем говорить о Камчатке, это дополнит наши знания об этом регионе. Уважаемые коллеги, добрый день. Тяжело докладывать после обеда, но тем не менее. Значит, получив приглашение принять участие в 14-й школе, сейсмологической школе, я задумался, что представить на этой школе. Кажется, что новые какие-то результаты каждый год не получаются. Поэтому я решил обратиться к старым результатам с той целью, поскольку все-таки это международная сейсмологическая школа. И школа должна чему-то учить. В данном случае повторение – мать учения. И те результаты, которые я сегодня хочу показать, они были опубликованы в 99 году в журнале «Вулканология и сейсмология». Вот там на слайде в левом нижнем углу эта ссылка прописана. И я надеюсь, что этот очень простой подход к анализу сейсмического режима кого-то, так сказать, увлечет, заинтересует. И эти молодые люди, сменилось все-таки поколение, 25 лет практически, 20 лет прошло, сменилось поколение, и, возможно, новое поколение заинтересуется этой старой задачей, которая, кстати, вот сегодня упоминалась, по-моему, вот в докладе Никары Сагалова. В частности, вот этот подход, внимание к этому элементу сейсмического режима, а именно к процессу локализации сейсмичности перед сильными землетрясениями к зоне будущего магистрального разрыва, к зоне будущего очага, он был показан, в частности, в работах Сагаловой. Так.
Известны давно лабораторные эксперименты, которые проводились и МОГИ в 68 году, и Шольцем в 68 году, которые показали на лабораторных образцах, что процесс разрушения образца, находящегося под нагрузкой, или сейсмоактивного региона в условиях тектонических напряжений, сейсмичность в течение времени мигрирует и стягивается к зоне будущего магистрального разрыва. Вот эта знаменитая картиночка из монографии МОГИ, где это все показано. По вертикальной оси – это ось времени, по горизонтальной оси – это размер образца. Аналогичные результаты были получены и из геологических данных Ратцем и его соавторами в 1980 году. А в данной работе мы попытались найти и обнаружить этот эффект локализации сейсмичности уже в реальных условиях сейсмоактивного региона, ну, на примере Камчатки, поскольку Камчатский каталог землетрясений был в конце 90-х и остается сейчас пожалуй, самым лучшим каталогом у нас в России. Какой алгоритм мы здесь использовали для исследования этого эффекта локализации? Ну, во-первых, мы использовали два подхода. Во-первых, мы анализировали расстояние центра тяжести облака гипоцентров от надальной плоскости, одной из надальных плоскостей произошедшего сильного землетрясения. Здесь в этой работе речь не идет о том, чтобы о прогнозе землетрясений. Мы изучаем тот процесс, который предшествовал уже известному произошедшему сильному землетрясению. Значит, во времени мы рассчитывали расстояние центра тяжести облака гипоцентров до надальной плоскости. Вот она здесь выделена таким заштрихованным квадратом. А это гипоцентры событий сверху и снизу этой надальной плоскости. А для расчета исследования процесса, так сказать, вот распределения расстояния в пространстве, мы то же самое, мы выделяли сейсмоактивный слой вдоль одной из надальных плоскостей, которые по разным, так сказать, мнениям реализовалась именно в этом в очаге именно этого сильного землетрясения. Слой был толщиной 50 километров, мы разбивали этот слой на ячейки 20 на 20, и в каждой ячейке оценивали вот это самое расстояние до надальной плоскости. Я подчеркиваю, что в данном случае мы оценивали расстояние именно до реализовавшейся надальной плоскости. В работах наших предшественников, в том числе вот в работах Сагаловой, анализировалось просто расстояние эпицентров до эпицентра сильного землетрясения. И все. Здесь вот мы пошли дальше и оценивали расстояние уже до надальной плоскости. Вот какие данные мы использовали. Это сильные землетрясения с энергетическим классом больше, по-моему, больше 14 произошедшие на Камчатке 62 по 96 год. Их оказалось 13 на тот период времени, но мы в данной работе я продемонстрирую только 4 землетрясения, они выделены вот синим. Остальные землетрясения были по тем или иным причинам отсеяны.
Значит, вот как себя вел параметр расстояния до надальной плоскости вот перед землетрясением. Землетрясение 15 декабря 1971 года, это так называемое Усть-Камчатское землетрясение. Здесь вот с красными стрелочками на всех графиках обозначен момент сильного землетрясения. Вот перед Усть-Камчатским землетрясением было поведение необычное. Мы-то ожидали, что будет плавное, так сказать, или тенденция к уменьшению этого расстояния. Здесь по вертикальной оси это расстояние, по горизонтальной оси это время. Но вот Усть-Камчатское землетрясение готовилось двумя роями. И вот один из роев здесь, один рой был в 69-м году, второй рой уже непосредственно где-то в 70-м году. И расстояние событий в этом рое до надальной плоскости было наименьшим в течение вот всего периода наблюдений. Вот следующее землетрясение, 17 августа 1983 года. Вот здесь мы наблюдаем тенденцию к понижению расстояния. Тенденцию к понижению расстояния. Землетрясение 4 октября 1987 года. Здесь прямо наблюдается также тенденция задолго до момента землетрясения. Это, значит, здесь примерно конец 60-х годов, вот 70-й год, и до 80, практически до момента самого сильного землетрясения мы наблюдаем тенденцию к уменьшению расстояния. И последнее событие, это 13 ноября 93-го года. И здесь тоже наблюдается тенденция к понижению расстояния. Здесь мы оценивали расстояние в скользящем временном окне длительностью 2 года с шагом 2 месяца. Дальше, казалось бы, надо было показать, как распределялось вот этот параметр расстояния до надальной плоскости, как он распределялся в пространстве вдоль надальной плоскости и по отношению к положению гипоцентра основного толчка. Я не буду показывать вот этот рисунок, как распределялось само расстояние, но в процессе выполнения работы пришла мысль о том, что почему бы еще вот параметр расстояния не свернуть с параметром концентрации трещин, то есть вот тот концентрационный критерий или параметр плотности сейсмогенных разрывов. Потому что они, в общем-то, взаимосвязаны. С одной стороны, мы ожидаем увидеть уменьшение расстояния в области гипоцентра сильного землетрясения, а с другой стороны, мы ожидаем, что там, именно там, среда должна быть наиболее, так сказать, перфорирована, наиболее ослаблена предшествующей сейсмичностью. Вот, этот параметр, значит, определение параметра плотности сейсмогенных разрывов, оно вот здесь дано. Фактически это отношение среднего расстояния между трещинами по ансамблю к их средней длине. Среднее расстояние по ансамблю определяется вот таким вот образом, ну а средняя длина определяется, допустим, длина конкретного землетрясения определяется по корреляционной формуле Юрия Владимировича Резниченко, и потом находится средний. И просто эти
два показателя, расстояние и плотность сейсмогенных разрывов, перемножаются. В результате мы получаем некий параметр, который мы назвали параметр S. Важно отметить, что параметр S одновременно характеризует степень близости сейсмических событий к надальной плоскости сильного землетрясения и степень растресканности области, гипоцентральной области этого сильного землетрясения. Следующий слайд демонстрирует как раз распределение вот этого параметра S вдоль надальной плоскости за 4 года перед сильным землетрясением. Землетрясения те же самые. Вот Усть-Камчатское землетрясение 15 декабря 1971 года. Значит, легенда такая. Да, это положение, это координаты вдоль надальной плоскости. Легенда одинакова для всех. Значит, чем краснее, тем ближе расстояние и больше растресканность. То есть, чем краснее, тем параметр S меньше. Значит, вот смотрите, вот это гипоцентр Усть-Камчатского землетрясения. А это синенькие, это гипоцентры афтершоков, которые произошли после основного толчка. Вы видите, что все они очень, очень близко располагаются в красной зоне, в зоне пониженных значений параметра S. Следующее событие. 17 августа 1983 года. Та же самая картина. Третье событие. 4 октября 1987 года. Там афтершоков не было, но основной толчок как раз располагается в зоне низких значений параметра S. И последнее событие, то же самое, основной толчок располагается в зоне пониженных, низких значений параметра S, и его афтершоки тоже располагаются в этой. И заключение. Мы делаем следующий вывод из полученных результатов, что в процессе подготовки большинства сильных землетрясений на Камчатке с энергетическим классом больше 14, в их очаговой зоне наблюдается процесс локализации или процесс стягивания слабых землетрясений к зоне будущей надальной плоскости, характеризуемой уменьшением величины расстояния во времени. Это говорит о том, что процесс подготовки разрыва приближается к надальной плоскости будущего сильного землетрясения. И второй вывод, что гипоцентры всех рассмотренных сильных землетрясений лоцируются в областях, где параметр S имеет наименьшее значение. И что означает, что очаг сильных землетрясений располагается в наиболее ослабленной предыдущими слабыми сильными землетрясениями и возникает располагается вблизи надальной плоскости сильного землетрясения. Спасибо за внимание. Доклад. Также предоставляем право задать два вопроса. Олег Дмитриевич, будьте добры, назовите хотя бы одну причину, если можно, для остальных землетрясений, которые вы отбраковали, да, все-таки интересно. Сейчас.
Так. Значит, ну, 63-й год. Слишком рано. Нет временного интервала, чтобы проследить предшествующий период. Каталог Камчатки начался с января 62-го года. Дальше. Вот второе событие, Петропавловское землетрясение 24 ноября 1971 года, оно было глубокое, поэтому. Я не помню. А последние два, вот 11 и 12 события, это, во-первых, авторшок был какого-то другого сильного события. А 12-е событие, это событие имело вулканическую природу и связано, это, по-моему, 1 января 96-го года. Оно произошло в районе уже действующего вулкана. Ну вот поэтому. Разные причины. Да. Еще вопросы? Пожалуйста. Девушка, она быстрее подняла руку. Я прошу прощения, а из каких соображений на дальней плоскости убиралась одна из двух? Ну, из литературы. Обычно, когда происходит сильное землетрясение, то появляется масса статей. Во-первых, рассчитывается механизм. Во-вторых, появляется масса статей, и в этих статьях высказывается мнение о том, что вот, скорее всего, вот именно эта плоскость была рабочей. Ну, то есть, как правило, я, насколько понимаю, там бывают часто авторшоки, как раз они смотрят, какая... Ну да, и по авторшокам тоже, да. Спасибо. Другие вопросы в рамках дискуссии уже будут обсуждены. Dear colleagues, I would like to invite next speaker. It's Mr. Marmuriano with interesting topic. Something he will talk us a little about our Vrancha mountains and our paradox with topic the paradox of larger peak ground acceleration in extra-Carpathian area than in epicenter. I think I will come in front of you something different. For example, I can say to my colleague before me, we sometimes ago spent about 10 years about this kind of coefficients or branch circuits, which are really very deep, sometimes 180 kilometers. And I don't say I'm sure about this, because the parameters are function of many, many other parameters. This is Rancha. That special type of earthquakes nest, which is in Rancha, Bucaramanga, then Colombia, and India, in fact in Pakistan, in the north of Pakistan. Deep earthquakes, concentrated. For example, Vrancha earthquakes are concentrated about between 100 kilometers and 200 kilometers. Sometimes it's really difficult to control and to have any idea what will be next time. And this is one seismic map, or seismic stations from Republic of Moldavia,
and Romania, some Bulgaria, something like that. Many stations. We are working, perhaps you know, with a military base from Florida, and we have a lot of stations are controlling all earthquakes around of us and from all world. Well, this is the basic of our discussions. Professor Boschi from Italy made this map, which is very important. I will ask you to have a special presentation for last pictures about Zona Africana, Africana plates, because many things which are now in world are because Africa. Africa is going up. You see on the parts the Alps mountains, Zona Adriatica, and on the right part, Bassino Pannonico. You know, on Pannonic, some times ago, was a very big sea, about 3 million years ago, and then they broken and Danube River entered on Romanian territory. Adria system is this one. Africa is pushing up, is pressing compression on this part of Adria. You see on the right, Pannonian Basin and Carpathian Mountains. And on the left is about Italy, all systems, a lot of earthquakes, so. And then you can see the players. I'm sorry because just a minute. No. I'm not back. Because back. No. You are going up. No. And up. I'm sorry about this inconvenient. More. Yeah. This map, which you can see the forces, and this on the right part, which action on mountain branch area, and this map was made for all part of countries, Hungary, Poland, and Italy, something like that. All this system have one Euler pole, this dimension. Well, usually any seismic system, Italy, United States, Russia, where there are earthquakes, they have some attenuation law. Please, attenuation law. In the epicenter, you have an acceleration on the left part here. And then the earthquake, the magnitude of the earthquake is decreasing. And not only magnitude, in fact, but the effect of earthquake is decreasing. For example, this attenuation curve is accepted for all Europe from United States and other countries which have crustal earthquakes. But please, earthquake August 30, May 30, and May 31. In the epicenter area are this acceleration, blue one. You see in Birdland, 168, but this is nothing. If you go more, you can see Foxhine, 292.
practically double than the epicenter. Fokshan, 280. Chisinau, 204. Galach, Otopeni, 220. Perishli, near Bucharest, 171 more than the epicenter. So, many others, and this is the map for first earthquake, 1986, magnitude 7.1, and these are all stations with larger PG acceleration than epicenter. This is other earthquake, 1991, again, peak ground acceleration larger than epicenter one. And again, 1992 is other earthquake, not so many, but there are a lot of. And this is the last map, which was last year. Last year, on October, one small earthquake, I could say, magnitude 5.5, the depth 147, and a surprise, Vrinchaya, the epicenter, 8.65. Leon, and your country, 64.69. Please, 64, 8 times more. Proest, other city, 68. Klinchenko, Bucharest, Arish, so on. There are, you see, 100 even acceleration larger than epicenter. Please, if you are a designer, if you have to construct, what do you have to do? Because you have acceleration larger than epicenter. And the American methodology, the proof by Korner, 1967, you start with that acceleration from epicenter and then decrease different laws. 2 years ago at Trieste, and later I was out to discussion with many colleagues which are working, who are working in this field. And no one made an idea. Ground motion prediction equation, again developed in Europa by next generation by attenuation, to Sherlock-Krustal. This is the classical methodology. In epicenter, you have one value, and then decreasing TGA at the same time SR. Well, in May, 10 to 40 May 2010, at Trieste, Italy, International Institute for Earth Physics, Professor Wang from United States, Kentucky, made, but he didn't observe this. He made some critical point of view, but not about this. This is also supplementary, which I discover later. He said probability seismic hazard analysis is flaw. This flaw is bad work, really. I am translating imperfect, but it's more than. It's not based on earthquake science. Invalid from physical model. Invalid mathematics. Misinterpretation of annual probability of the Richter period. Become a pure numerical creation. Please, it's 9 years ago. And this time, we observed many, many other observations. Because the attenuation law is this one. It's a function plus delta. But it's starting on acceleration epicenter, and then it's decreasing. I don't know. It's function of, for example, if you have a nuclear power plant, for example, nuclear power plant from Chernobyl has 84 tons of uranium, 84 tons, and one nuclear is about 355,000 tons, and you make some. Like some jokes like this. If I have to make this, what I have to do? Which acceleration I have to use?
corner, which is the men who made the, that law, he said, if will be our problem, we can remove one at a greater penalty. This is wrote in the paper of Cornell. And he said, perhaps you have to use Markov process. You know Markov theory models, but really it doesn't solve anything. No. This is Africa. Because I observed today a lot of other presentation for your colleagues or my colleagues. This Africa is going to be broken. You see, this will be the broken, the line. And this will be splitting, will go on the right. You see, the great Africa Rift already is working. You see, the people from that part of, yeah, this one. Yeah, the people, this is one way, one, yeah. You see, the people is going to see how much water. This is one repair, another repair. And this will be two parts. I think, which we observed in that part of Europe and Asia, and about Gruzia and that other part of Baku area, I think this broken part of Africa will have influence. That's one. Thank you very much. Thank you. Also, dear colleagues, you have time to question, please. To explain this paradox, the soil condition under the seismic stations. Yeah. You didn't say about soil condition under the station. Not because I don't know. I am trying to understand why. You, me as person, can I know what is 200 kilometers down? Why this earth is going other position? You know, Brancia, I told you, is a special earthquake. It is very deep, and perhaps there are other forces down, and we don't know too much what is down. For example, if I ask you, what is the geological structure of earth at, for example, 10 kilometers? You'll not say anything, because the deepest forest borehole is about 9 kilometers, and this system was broken. And the same, for example, in Kamchatka. You have 10 kilometers, but I have 2 kilometers of water, a lake, because it's the borehole started by the bottom of a lake. And so, and so, and so. I wrote this paper, maximum next 2 weeks will be a system of physics, and then it will be published by Cambridge. This is our observation. Really, if you start to find papers, to find books or something about what is, for example, at 200 kilometers, I'm sorry, hypothesis. So, we don't know. Okay. Thank you. You have to understand, this is the end of our knowledge. Some 9 kilometers. Можно и на русском задать вопросы. Я не думаю, что будет сложно перевести докладчику. Нет желающих? Окей. Профессор. Господин Буртиев, ждем вас со следующим докладом. Окей. Да,
have a question with Mr. Marmoriano, you can discuss at coffee break. Господин Бурдиев доложит нам о возможностях применения факторного анализа в сейсмологии. Уважаемые коллеги, мое хобби – это вероятностный анализ сейсмической опасности. Но хочется, чтобы результаты этого хобби были качественными. Качество зависит от многих факторов. Ну, например, одним из значимых факторов, влияющих на качество анализа сейсмической опасности, является модель сейсмического сезона очагового землетрясения. Но сейсмические процессы сложны и многообразны, и результаты наблюдения над ними представляются в виде многомерных случайных величин. Ясно, что возникает вопрос, а нельзя ли отбросить часть параметров многопараметрических процессов или заменить их меньшим числом каких-то функций от них, сохранив при этом всю информацию. Для решения данной задачи служит факторный анализ. Основные этапы факторного анализа – вычисление корреляционной матрицы, извлечение факторов, выбор и вращение факторов, интерпретация факторов, вычисление значения факторов, оценка качества модели. Анализу подвергается массив сейсмических данных, состоящих из 12 значений. Значений 12 параметров, характеризующих механизм и геометрию очага. Это надальная плоскость, первая, потом это угол падения, смещение надальной плоскости, потом направление надальной, второй надальной плоскости, угол падения, смещение второй надальной плоскости, также азимут оси сжатия, угол оси сжатия, азимут нейтральной оси, угол нейтральной оси, азимут сейсмического оси растяжения и угол оси растяжения. Исследование сложной природы сейсмичности, факторный анализ помогает глубже понять сущность сейсмических процессов. Сейсмология является большей частью эмпирической наукой, так как утверждение, как и модель, основывается на фактах и наблюдениях. Целью эмпирических наук является охват абстрактной модели результатов наблюдения реального мира. Лучше считается модель, которая является наиболее общим, упрощенным описанием наблюдений и имеет высокий потенциал прогноза. Современная модель сейсмичности и теория, объясняющая возникновение землетрясений, базируется на косвенных данных, в основном на сейсмических наблюдениях. Основной целью геофизических исследований является решение обратной задачи, то есть определение строения среды по наблюдениям над характеристиками физических полей. Описательная статистика значения параметров механизма. Но мы видим, что здесь большой разброс. То есть в таком виде их нельзя факторному анализу доверять. Для этого что делается? Они проводится стандартизация. То есть из значений каждого параметра вычисляется, то есть отнимается и его среднеквадратическое отклонение, а результат делится на среднеквадратическое отклонение. Первое представление. Да, вот это корреляционная матрица. Первая корреляционная матрица дает первое представление о наличии связи, а характеризует степень корреляционной зависимости между параметрами исходного массива. В факторном анализе проводится преобразование корреляционной матрицы. В основе большинства методов факторного анализа лежит модель главных компонентов, которая преобразовывает коррелирующих исходных данных в набор некоррелирующих факторов. Метод основан на нахождении собственных значений и собственных векторов корреляционной матрицы. Здесь R – исходная матрица корреляции, а A – или матрица элемента, которые являются факторными нагрузками параметра I по компоненту йота. То есть это корреляционный, то есть коэффициент корреляции между значениями параметра I и компонента йота. А' – это транспонированная матрица. Особенности сейсмического воздействия каждого землетрясения определяются такими его характеристиками – тектоника, глубина, механизм, геометрия очага, направление и ход процесса разрыва горных пород и другими параметрами.
Объясненная сумма дисперсии. Для чего это нужно? Вот здесь видите, вот собственное значение. Вот 4 из них превышают по абсолютное значение больше единицы. То есть эти 4, а здесь суммарный процент 78%. То есть достаточно это 4 параметра содержит 78 и чем-то процентов всей имеющейся дисперсии. То есть а второй метод выделения числа собственных факторов – это по график собственных значений. Вот здесь происходит, в этой точке, которая соответствует четырем, резкий спад, то есть это точка перегиба. Дальше идет тихое убывание значений сейсмических значений, собственных значений. Затухание интенсивности сейсмического воздействия является одним из факторов, определяющих качество анализа сейсмической опасности. Вот повернутая матрица. Она нужна для того, чтобы определить факторы. Видите, вот здесь. Вот здесь первое, второе, третье, четвертое. То есть это факторные нагрузки. А второй фактор, вот эти три параметра. Это СТК, СТК-1 и азимут. Четвертый фактор, вот ДП-1, ДП, ПЛ-1, то есть это третий. А четвертый азимут, второй азимут и первый. То есть этот азимут на дальней плоскости первой и второй. Вот это матрица факторов. Здесь их можно назвать. И название будет зависеть от решаемой задачи. Ну, например, F1 – это, не знаю, как можно назвать этот. Ну, если, например, это было бы агрофирма, ну, например, первый фактор, ну, например, определяется признаками, ну, например, насыщенность водой, потом и другие. Можно было им дать название. Условия Гаусса-Маркова для того, чтобы можно было дальше работать, то есть регрессию, нужно проверить остатки на выполнение условий Гаусса-Маркова. То есть для этого служит вот эта матрица. Здесь оценка Кайзера, Мейера, Олкина, которая превышает половину. Это говорит о том, что модель адекватна. А критерии КМО и Бартлета являются лучшим методом проверки пригодности данных. Выборочное значение КМО составляет 0,57, указывает на значимую корреляционную связь между всеми переменными. Критерии Бартлета проверяются для проверки гипотезы о том, что в выборке отсутствует зависимость между переменными при альтернативной гипотезе о наличии взаимосвязи. Ну, здесь показывается, что, видите, здесь значимость критерия Бартлета 0. Общность. Общность означает долю дисперсии в данном параметре, которая обусловлена совокупным воздействием всех факторов, где А и К.
здесь есть начальная общность и извлеченная. Начальная общность, значение равно единице. Но... Продолжит Владлен Карданец. Добрый вечер. В принципе, авторы вместе готовили. График – это график функций распределения плотности ошибок уклонения теоретических и эмпирических значений интенсивности. То есть, если практически совпадает с кривой, то есть с прямой, которую мы здесь видим, то есть это показывает, что реальные какие-то значения, они совпадают с теоретическими. И, то есть говорит о нормальном распределении значений погрешности. Эта система правдоподобна. Здесь осталось всего пару слайдов. Здесь этот график также показывает, что, то есть это тот же график практически, но здесь показано через гистограмму, что эти ошибки, возможные ошибки, то они соответствуют нормальному параметру. И в заключение, вот на основе той модели, которая была построена путем факторного анализа, были выделены коэффициенты затухания уравнения макросистемического поля, и на их основе уже построены две карты сейсмической опасности. То есть одна рассчитана, здесь вот через полбалла дается, по значениям коэффициентов, полученных методом регрессионного анализа, вот, который был описан до этого. И вторая. Так, я чуть раньше вернусь здесь. Вот мы пропустили один слайд. Вот здесь вот. Вот на этом, в этой таблице, здесь методом скользящего среднего, через 20 градусов, то есть азимуты, створы азимутов берутся, и определяются коэффициенты затухания. И вот на основе этих коэффициентов вот здесь вот выстраивается вот этот створ, то есть смещение на 20 градусов идет, створ сам на 40 градусов азимут. И по формуле затухания, здесь вот формула затухания всем известная, были вычислены коэффициенты. Рашидзетович определил коэффициенты для четырех азимутов, то есть направление от 0 до 90 и так далее. То есть, ну, вот, например, наша Молдавия попадает в этот створ. А также были вот предыдущая таблица, где через каждые 40 градусов. И были построены вот две карты сейсмической опасности. Вот одну я вам показал, вот и вторая, это вот как раз полученных методом скользящего среднего. Ну, результаты, как видно, они здесь просто меньше усреднения идет. Но, в принципе, результаты довольно-таки схожи. Если вот посмотреть для Молдавии, здесь видно граница, вот это здесь семибальная зона проходит. Она немного смещена к юго-западу, а здесь практически совпадает с нормативной картой, которая у нас принята в качестве, то есть на основе которой разрабатываются СНИПы в Молдавии. Так. Все. Всем благодарю за внимание. Благодарим за внимание. Тут у нас получилось небольшое отступление, но ничего. Несмотря на это, вопрос сможете ответить, если будет? Если есть желающие задать вопрос, у нас время есть, докладчик готов ответить. И, да? Да, будьте добры. Карта рассчитана для каких грунтов? Для средних?
про микросейсмораи, это без учета микросейсмораинирования, так? Это, я понимаю. Ну, понятно. Еще вопросы? Если вопросов нет, я думаю, с Рашид Зетовичем сможете пообщаться во время кофе-брейка, и он немножко попил воды, и уже сможет ответить более полноценно в рамках свободной дискуссии. Спасибо. И у нас последний доклад до кофе-брейка. Приглашаем господина Бурмина. От него мы послушаем об эффективности Карпатской сейсмологической сети. Так, добрый день всем. Значит, тема доклада «Оценка эффективности сети сейсмологических наблюдений на Карпатах». Ну, тут было пожелание делать на английском. Я подготовил английский вариант, но когда начал его потом смотреть, я понял, что я название... Чего такое? Чего ты хочешь? А, да это я его не сделал. Я понял, что я название многих станций по-английски не прочту. Как-то не сложны для меня, для произношения. Поэтому у меня получился такой русско-английский... Так, а где здесь эти... Ой, ну ладно, вот так вот. Русско-английский вариант такой. Значит, на это вот... титульный слайд на английском, и я буду перескакивать английский, буду только по-русски говорить тогда, чтобы не тянуть время. Значит, для решения многих геолого-геофизических задач, в частности прогноза сильных землетрясений, сейсмического районирования, сейсмостойкого строительства, ну и так далее, необходимо иметь достоверные данные о распределении гипоцентров землетрясений на изучаемой территории. Ну, в свою очередь, полнота данных о распределении гипоцентров землетрясений и точность их определения во многом зависит от эффективности системы наблюдений. Точность определения параметров гипоцентров землетрясений в значительной степени зависит от взаимного расположения сейсмических станций и их положения относительно гипоцентра. Карпаты являются сейсмоактивным регионом, на территории которого расположено порядка 196 сейсмических станций. Ну, здесь может варьировать это число, потому что появляются временные станции, и все эти данные взяты из публикаций, так что, может быть, не совсем соответствует иногда реальному положению. Но на самом деле все это близко к тому, что сейчас имеет место. Естественно, для него возникает задача оценки эффективности современной сети сейсмических наблюдений. Под эффективностью сейсмологической сети наблюдений мы подразумеваем ее способность регистрировать на определенных эпицентральных расстояниях события с минимальными магнитудами и позволяющие в зависимости от положения гипоцентра землетрясения определять основные его параметры, ВМБЧГ и координат гипоцентров с минимальными погрешностями. Ой. Так, ну, наверное, так. Нет, я что-то такое не то нажал. А, нет, правильно, да. Значит, Карпат-Панонский регион является одним из основных для понимания строения и динамики зоны сочленения западноевропейских и восточноевропейских платформ. Сложные геологические процессы, которые происходили здесь на протяжении 30 миллионов лет, привели к формированию Панонского бассейна и окружающих его гор – Карпаты, Динариды и другие. Значит, фундамент региона состоит из мозаики тектонических плит, главными из которых являются микроплиты Алькапа и Тисидача. Ну, это такое геологическое отступление, которое добавил мой соавтор. Я здесь не очень небольшой специалист. Значит, география исследуемой территории включает Карпатскую дугу, Панонский бассейн, частично предкарпатский прогиб и переход от Восточных Альп к Панонскому бассейну. Сейсмологические сети расположены на территории нескольких государств: Румыния, Венгрия, Украина, Словакия, Молдавия. Ну, коротко о сетях каждой страны. Значит, сейсмологические сети Румынии и Молдавии. Она рассматривается как единая сеть. Территория Румынии является наиболее сейсмичной среди стран Европы. Землетрясения происходят на всей территории страны, однако выделяются несколько кластеров эпицентральных областей: Вранча, Фарагаском, Пулги, Синай, Алтения, Крисана, ну и так далее. Вы прочтете, я боюсь язык сковеркать. Сейсмологический мониторинг на территории Румынии проводится сетью
ну, румынской сети сейсмических станций, сокращенно РСН. Основной целью РСН является мониторинг сейсмической активности, природной и антропогенной, на румынской территории и представление высококачественных сейсмических данных для исследования сейсмических источников, внутренней структуры региона, оценки сейсмической опасности, сейсмораниния и других задач. Значит, РСН состоит из цифровых сейсмических станций, передающих данные в реальном времени, которые непрерывно записывают движение почвы и автономные триггерные, и еще, значит, автономные триггерные станции. Зарегистрированные этой сетью данные отправляются на Национальный центр данных. Значит, ну вот тут вот. Потом, если кому непонятно, я там сейчас говорю, то вот есть английский вариант, можно потом посмотреть его, скачать и познакомиться подробнее. Значит, в настоящий момент РСН состоит из 134 станций, то есть это подавляющее число станций всей Карпатской сети, установленных на всей территории страны. В сети имеют цифровые сейсмические станции, оборудованные трехкомпонентными сейсмографией для слабых событий и трехкомпонентными акселерометрами для сильных. Не буду перечислять их. Значит, в Республике Молдова в сотрудничестве с Институтом геофизики и сейсмологии Молдавии были установлены 3 сейсмических станции, вот они тут перечислены. Кроме этих станций, еще 2 сейсмические станции были установлены в Кишиневе и Сорока. Все данные сейсмических станций, установленных на территории Республики Молдова, в режиме реального времени передаются в центр данных, значит, данный дата-центр Национального института физики Земли. Ну, если я что-то тут не так, то меня поправят коллеги молдавские. Значит, сейсмологическая сеть Словакии. Словацкая национальная сеть предназначена прежде всего для мониторинга сейсмической активности на территории самой страны, то есть Словакии. Значит, вот это сокращенно НССС состоит из 13 сейсмических станций, регистрирующих сейсмические события. Все сейсмические станции, зарегистрированные в Международном сейсмологическом центре ISC, Дима не даст соврать, наверное, в Великобритании. Непрерывные цифровые записи сейсмических станций передают центр данных анализа ESA-SAS в Братиславе в режиме реального времени, где данные анализируются и архивируются. Результаты сейсмического мониторинга территории Словакии и последующий анализ сейсмических данных входит в Национальную сейсмическую базу данных на территории Словакии, которая была долговременной, созданной в ESA-SAS, бывший геофизический институт Словакии, Академия наук Словакии. Значит, Венгерская национальная сейсмологическая сеть. Национальная сейсмологическая сеть в Венгрии охватывает территорию от Восточных Альп по Донскому бассейну. Геометрия сети определяется топографией. Большинство станций расположены в холмистых и горных районах, чтобы избежать высокого уровня шумов, характерных для осадочных бассейнов. Первые сейсмографы на территории Венгрии были установлены еще в 1900 году в Будапеште. Однако во многом сеть была разрушена во время Первой и Второй мировых войн. Только в 2013 году количество сейсмостанций было увеличено до 10. Цифровая регистрация началась с 1992 года с использованием сейсмометра СТС-2, значит, вот в этом населенном пункте, в сотрудничестве с Geofortschungszentrum. В 2017 году национальная сейсмологическая сеть Венгрии состояла из 29 уже широкополосных станций, из них 15 постоянных станций, оснащенных широкополосными датчиками СТС-2, там, СТС-2.5 и 6 Гуралп. И 14 временных станций, но они не будут участвовать, значит, в исследовании. Польская сейсмологическая сеть. Хотя Польша известна как район с очень низкой природной сейсмичностью, землетрясения все же происходят там. В южной части Польши, в Тейсерве-Конквистской зоне, расположены две основные области естественных сейсмических гор, проходящих через Польшу в диапазоне широтой порядка 100 километров с северо-запада на юго-восток. Устойчивая область центральной и северной Польши вытесняется с юга Карпатами, что проявляется в горах на юго-востоке Польши. Сейсмический мониторинг территории Польши проводит Институт геофизики Польской академии наук. В настоящее время сейсмическая сеть состоит из 9 станций –
9 станций, из 9 станций 8 имеют близкое к реальному времени передачу данных. Из этих 8 станций 6 широкополосных. Для анализа эффективности сейсмической сети на Карпатах мы включили только 3 станции из 9, которые расположены ближе всего к изучаемому региону. Украинская сейсмологическая сеть. Ну, та, которая, значит, захватывает Карпаты. Сейсмологический инцидент в Карпатском регионе на территории современной Украины имеет, значит, более чем столетнюю историю, когда в 1899 году была открыта во Львове сейсмические станции. Вот что тут не по-русски, ну ладно. Со временем сеть развивалась, были открыты станции в Черновцах, Ужгороде, Рахове, Межгорье и Косово. Начало модернизации Карпатской сейсмической сети пришелся на конец прошлого века. В результате работ, проведенных в 1990-х и 2009 годах, были разработаны и изготовлены экспериментальные образцы цифровых аппаратурных комплексов серии DAS. Ну, там трудно, оно расшифровывается. Новейшими из которых DAS-05 в настоящее время оснащены практически все сейсмические станции Карпатского региона. Цифровая аппаратура и программное обеспечение, специально разработанные в отделе сейсмической опасности, стали основой современной Карпатской региональной сейсмической сети. Ну, отдел сейсмической опасности имеется в виду Институт геофизики Украинской академии наук. Значит, вот это вот АРСМ состоит из 20 сейсмических станций и охватывает территорию 5 областей Украины. Львовскую, Закарпатскую, Ивано-Франковскую, Черновицкую и Хмельницкую. Значит, ну, немножко о методике, два слова. Значит, ну вот известная система, значит, тут выписано, значит, название этого системы линейных уравнений, связочных координат, ну, она, значит, отталкивается от известного уравнения системы, нелинейной системы уравнений, которая связывает координаты гипоцентра и координаты станции. Соответственно, времена прихода, времена в очаге и ВИТ, это некая такая фиктивная скорость распространения сейсмических волн, численно равная, значит, отношению расстояния по прямой от этой станции до гипоцентра времени пробега сейсмической волны по лучу. Значит, ну, тут, ну, то же самое. Значит, вот путем некоторых преобразований простых, значит, нас приводит к линейной системе уравнений, которая записывается вот в матричном виде, в таком. Значит, ну, здесь тут все понятно, значит, что такое К, П, Ф, К – это матрица системы, Ф – вектор свободных членов, П – это вектор неизвестных, вектор столбец. Вот, значит, мажоранные оценки погрешностей. Значит, мы будем работать с максимальными, мажоранными максимальными погрешностями, значит, в оценке параметров некоторых. Ну вот если вектор свободных членов F и матрица системы линейных уравнений заданы с погрешностями некоторыми, дельта F и дельта K, отличными от нуля, в этом случае вот провели вот такое, ну, наверное, лучше здесь, да, показать. Вот это вот уравнение. Где K стильды, это значит вот возмущенная матрица, дельта K это, соответственно, возмущение матрицы, дельта F это возмущение правой части, P это вектор искомый. Фактически это вот туда входит вектор P, это вот X, Y, Z, координат гипоцентра, время в очаге может входить, в зависимости от того, какую задачу рассматривать. Ну, дельта P это, соответственно, возмущение вот для вектора P. Значит, решение этого уравнения будет определенным методом на меньше квадратов, ну и дается вот таким вот выражением, где K стиль D плюс это некая обобщенная обратная матрица. Тогда для погрешности вот имеет место вот такая оценка, значит, дельта, значит, модуль вектора P, он не превосходит вот этого значения. Ну, K здесь немножко сместилось, поэтому плюсик убежал. Значит, очевидно, что эффективность сети наблюдений зависит не только от числа станций, взаимного расположения станций между собой, и относительно, но и от силы землетрясений. Ну вот если магнитуда землетрясения мала, то удаленные сейсмические станции или станции с малым увеличением не зарегистрируют его. Поэтому необходимо иметь критерии, которые позволят исключать из расчета станции, которые не регистрируют слабые события. В зависимости от исходной информации, значит, возможно, там два подхода в основном. Первый подход заключается в том, чтобы непосредственно использовать зависимость значений минимальных магнитуд
эпицентральных станций для каждой станции. От эпицентрального расстояния для каждой станции, что не всегда, так сказать, представляется возможным. А второй подход, более универсальный такой, это подход предполагает использовать функциональную зависимость значений минимальных магнитуды землетрясений, М минимальные, которые регистрируются данные сейсмической станции от эпицентрального расстояния. Ну вот такая известная работа Антонова и других предлагает для определения М минимального вот такую формулу. Значит, логарифм десятичный от, значит, же А, деленный на ВП, где и плюс вот дельта – это калибровочная функция, минус дельта М – это некая поправка. Значит, G, так, наверное, здесь это все расписано. Да. Значит, вот в этой формуле, там последняя формула дельта, сигма, вернее, от дельта H, S, T, это калибровочная функция, так называемая. Гамма там наверху она, да, была. А, нет, здесь не входит. Ну, немножко здесь ошибки с этим. Это G гамма. Я прошу прощения, тут... Когда копировалось, немножко изменились эти, с греческих перешли на латинскую, это уже не отследил я. Ну, в общем, там же здесь, это гамма, параметр равный минимальному возможному отношению амплитуды полезного сигнала к уровню помех, достаточно для его выделения, ну, на сейсмограмме. Но на практике полагается, что это превышение должно где-то полтора быть. А P – это амплитуда помех на сейсмограмме в миллиметрах. T – это соответствующая этой амплитуде период колебаний, V – это увеличение прибора в тысячах. Обычно сейсмических станций увеличение подбирается таким образом, чтобы АП, то есть амплитуда помех, была порядка 1 мм. Ну, ΔM – это величина, характеризующая систематическое отклонение в оценке магнитуд для данной станции. Ну, мы считаем здесь при расчетах, что ΔM равняется 0. Вот, ну, сейчас, поскольку это вот то, что я сказал, это вообще, так, кстати, все определения для аналоговых станций были приняты в свое время. Вот, при цифровой регистрации понятие увеличения прибора как таковое отсутствие. Для электродинамических сейсмоприемников в этом случае смещение почвы в метрах в области максимальной амплитудной частотной характеристики, ну, определяется вот такой формулой, где АЦП – значение сигнала в отчетах на выходе аналогового цифрового преобразователя. А макс – это диапазон АЦП в отчетах, то есть разрядность АЦП фактически. F – частота сигнала в герцах. S – это коэффициент электромеханической связи, КЭМС так называемый. K – коэффициент усиления уже, не увеличения, а усиления канала регистрации. Ну, U – АЦП – это рабочий диапазон АЦП в вольтах уже. Они, как известно, разные бывают. Тогда вот эта формула для оценки минимальных магнитуд приобретает вот такой вид, где здесь АЦП, значение сигнала, микросейс уже в отсчетах. Ну, а там остальные были, они определены. Вот калибровочная функция дельта, она достаточно хорошо изучена, в общем-то. Ну, считается, что так. По крайней мере, раньше так и было. Сейчас как-то немножко про нее, по-моему, подзабыли. Для разных типов аппаратуры и различных районов СНГ, для ближней и дальней зоны, значения калибровочных функций приведены в инструкции. Не знаю, насколько они... Это... Ну, значит, вот в России и в странах, по-моему, СНГ она доступна еще до сих пор, и ей, по-моему, пользуются, насколько я знаю. Вот инструкция наблюдений на сейсмических станциях под редакцией Кондовской, Аронович, там Шабалин, кто-то еще там был, и Антонова, по-моему, да. Даже где-то там, ну, 0,5 это может быть немножко, так сказать, преувеличено. Ну, двойка, по крайней мере, регистрируется вот этой сетью магнитуды. Значит, вот здесь уже показано распределение ошибок в определении широт, в километрах ошибки. Ну, видно, что, значит, минимальные тут могут быть погрешности. Это вот там, опять же, где достаточно плотная сеть, это полкилометра. Ну, а уверенно, значит, по всей, значит, вот если брать вот эту за линию, это где-то, что у нас тут, какая цифра стоит? 0,5. А, ну, порядка единиц. Вытянутые, то понятно, за линию немножко конфигурацию другую имеют. Значит, это определение, это распределение ошибок в определении долгот, тоже в километрах. Здесь вот уверенно тоже, ну, вот те, примерно те же, ну, чуть, может быть, хуже.
чуть, может быть, лучше даже. Вот это вот 0,75 изолиния километров, значит, вот это вот 0,5, полкилометра. Вот. Ну, а внутри тут уже, так сказать, вот графер, он, так сказать, уже не очень различает их, более детально не выдает рисовку изолиний. Ну, в общем, 0,5 – это совсем неплохо, полкилометра точность. Вот. Но это предположение, я вот не сказал, это, значит, эти все погрешности строятся предположение, что ошибки в определении времен заданы не хуже 0,1 секунды, и скорости тоже не хуже 0,1 километра в секунду заданы. Ну, вот со скоростями обычно хуже бывает, там бывает больше погрешностей, конечно, тогда здесь и итоговые ошибки тоже могут быть больше. Значит, вот это распределение ошибок в определении глубин. Ну вот, значит, уверенно, можно сказать, здесь вот двойки, шестерки, ну, можно так сказать, что пятерка, 5 километров, ошибка в 5 километров, это уверенно. Значит, вот 10, тут уже быстро нарастает ошибка там, 5, 10. Ну, в общем, вот всей сетью, во всей области, значит, погрешность не хуже 5 километров. Вот в центре где-то 2 километра ошибка в определении глубин. Вот. Ну, вот в заключение. Значит, расчет минимальных магнитуд землетрясений для сейсмологической сети Карпат из 196 станций, значит, при условии, что увеличение станции 40 тысяч, ну, мы считаем, что они примерно одинаковые все, потому что трудно. Можно, в принципе, рассматривать увеличение отдельно для каждой станции, но у нас нет таких просто данных, тем более сейчас их не дают, эти данные, к сожалению. Вот, как-то так, не знаю почему. То вот, значит, видно, что успешно регистрируется землетрясение с магнитудой 2,5 и больше. Значение ошибок, ну я просто повторю то, что уже говорил. Значение ошибок в определении координат эпицентров в центре сети не превышает полкилометра, на периферии 1 километр. Значение ошибок в определении глубин очагов землетрясений в центре сети не превышает 1 километра на всей сети. На всей территории Карпат не превышает там 10 километров. Следует заметить, что расчет проводились, ну, вот я уже сказал, для одинакового увеличения. На самом деле станции имеют различное увеличение. И понятно, что конфигурация за линией будет иметь такой более изощренный вид. Значит, при рассмотрении распределения сейсмических станций на Карпатах мы видим, что число станций достаточно велико, но расположены они на территории неравномерно. Поэтому, несмотря на то, что в целом Карпатская сейсмологическая сеть достаточно эффективна, в разных точках регистрируется землетрясение с разной минимальной магнитудой и разной точностью. Для того, чтобы события, происходящие в разных точках Карпат, систем наблюдения регистрировалось с одинаковой точностью одного минимального энергетического класса, и чтобы необходимо, чтобы сейсмические станции были расположены более равномерно по всей территории, то есть система наблюдения должна иметь оптимальную конфигурацию. Спасибо за внимание. Спасибо вам. В связи с тем, что у нас один важный элемент программы есть, а именно коллективное фото, поэтому попросим сейчас сразу выйти перед зданием Академии для коллективного фото, а уже вопросы и дискуссии в рамках Кунараро с докладом о тектонической особенности твердой части литосферы и их влияние на макросейсмическое поле юго-западной части русской платформы. Понедельник вечер. Майсус Печендру. Яка мапа остан. Есть понедельник, есть кидец. Формируется микрофон.
опасаться. Да, вот так. Так, хорошо. Уважаемые коллеги, я хочу представить некоторые точки зрения геологии очага землетрясения в Ранчо и их влияние на макросейсмическое поле. Я хочу сказать, что эта работа начата нами давно. Первый вариант этой работы был подготовлен мною, кандидатом геолога минералогических наук Макареску, кандидатом геолога минералогических наук Бобринский. Сегодня этих ученых нет. Среди нас я несколько раз возвращался к этой работе и внес некоторые изменения. И сегодня я хочу представить вам один из финальных вариантов. В том, что эта работа в свое время она была опубликована в докладе Академии СССР, была представлена академиком Пущеровским. После этого один из вариантов этой работы был опубликован в журнале «Геотектоника». Другой вариант был опубликован в журнале «Geotectonics». И последний вариант, который сейчас, я его подготовил для журнала «Tectonophysics». Я его отправил, пока находится на рассмотрении. И вот некоторые главные особенности этой работы я хочу обсудить с вами. И сегодня много говорилось об очаге землетрясения в Ранчо. И в основном говорилось о сейсмологической особенности этого очага. И только с точки зрения в основном сейсмологии или геофизики. Сегодня я хочу добавить немножко геологии в этом вопросе, потому что я сторонник в основном геологической точки зрения, потому что землетрясения являются геологическим событием, и вначале надо посмотреть на них с геологической точки зрения. Таким образом, с точки зрения для того, чтобы подойти к тому вопросу, который я вам сказал по названию, я хочу еще раз сказать, где мы находимся с точки зрения сейсмотектоники. И как вы видите, мы находимся на крайний юго-запад русской платформы, или она называется международным плане восточноевропейская платформа. И вот вы видите здесь на первом рисунке, это территория, которая практически юго-запад, это практически совпадает с территорией Республики Молдова. Дальше вы видите тектоническую карту этого, простите, региона, которая является отрезками тектонической карты Европы, которая была подготовлена в свое время советскими учеными совместно с европейскими. И видите, как сложно, какова тектоническая обстановка в этой области, она очень сложная. И внизу вот находится квинтэссенция вот этой тектоники, потому что на севере, если будем говорить не строго ориентированно, на севере находится русская платформа или восточноевропейская платформа, которая с геологической точки зрения она является докембрийского заложения, то есть она очень древняя. Она существовала еще тогда, когда существовал мегаконтинент Пангея, то есть еще в то время. Потом мы видим, что коричневый цвет на юге находится структура, которая является герцинского заложения. Она известна в литературе как, то есть как более молодая структура, это скифская платформа. И, наконец, с правой стороны вот от меня находится структура складчатая альпийского орогенеза, который мы называем сегодня современные Карпаты. Вот на пересечении вот этих трех больших геологических структур и существует очаг в Ранчо, который, если вы видите на нижнем рисунке, в этом регионе является основным генератором сильных землетрясений. И при том эти землетрясения, они чувствуются далеко на запад,
Дальше они чувствуются в Финляндии, чувствуются на уровне России Москва, и с другой стороны чувствуются в Крыму. То есть это довольно сильный очаг землетрясения. Что представляет собой этот Варанча-регион в международном плане? По международным, по современным публикациям, которые опубликованы примерно с 2010 года по настоящее время, таких очагов землетрясения на земном шаре их только три. Это Варанча, это Гиндикуш и Букараманга. Эти очаги землетрясения, они отличаются коренным образом от других источников землетрясения, которые находятся на земном шаре. Если мы видим, дальше мы видим здесь на втором рисунке очаг Варанча, и мы видим, как распределены очаги землетрясений. Дальше здесь видите разрез, что сам очаг землетрясения занимает практически по расстоянию около 100 километров, и по глубине, глубина землетрясений варьирует практически от первых километров до 200 километров. Притом наиболее сильные землетрясения, простите, расположены на глубине около 100 километров и более. Современное положение о механизме землетрясений, он очень сложный. Сегодня в мире не существует единой точки зрения, как происходит землетрясение. Профессор Рейд в начале века, примерно в 1902-1905 году, он выдвинул теорию Ribbon Stretch, на английском называется, то есть натянутой резинки. Вот эта натянутая резинка, потом которая превратилась в теорию дислокации, которая в Советском Союзе она была принята Саваренским, Введенской и так далее, оно вошло уже как таковое в геологической литературе, и сегодня существует очень много дискуссий по поводу вот этой теории, потому что, начиная примерно с 2000 года до настоящего времени, на уровне больших международных журналов постоянная дискуссия, потому что многие вещи сегодня с геологической точки зрения не совпадают с теорией Рейда. Если мы смотрим на модели карпатского землетрясения, которые вот здесь, которые Model for Slabs, которые здесь, современное представление такое, что идет субдукция восточноевропейской платформы под альпийскую геосинклиналь, и определенная часть еще под Варанча, она еще не сорвана, вот этот кусочек. И вот этот кусочек, с точки зрения сейсмотектоники, он постоянно находится в сейсмотектоническом состоянии и генерирует сами землетрясения. Сейчас, если посмотрим на стресс-дроп, то есть на силу удара вот этих трех кластеров землетрясений, видите, что землетрясение, которое находится, которое для Варанча зеленым цветом, они, видите, что они с точки зрения геостатистики, они, то есть, двухмодальные. Тут нету четкого закона, скажем, распределения. И мы видим, что этот сила этого удара, скажем, в мегапаскалях, он примерно колеблется примерно от 20 до 200 мегапаскалей, что является очень, скажем, ненормальным явлением, скажем, если мы будем сравнивать с другими и источниками землетрясениями такого же класса, этого же кластера. Сейчас для территории юго-западной части русской платформы в настоящее время существует карта макросейсмического районирования. По сути дела, эта карта макросейсмического районирования, она строится очень просто. Значит, если вы видите вот схема, то есть математическая схема, как принято сегодня в сейсмологии, вот видите здесь, значит, эпицентры, значит, проекция на поверхность, как распределяется сейсмическая энергия с точки зрения ее уменьшения. И вот именно на таком принципе была построена первая карта микросейсморайонирования для территории Молдовы, за основу которой было взято землетрясение 1940 года. Эта карта появилась в 1940 году и была построена
доктором картофизико-математических наук Медведевым, значит, известный ученый в Советском Союзе. И в 1964 году эта карта была переделана молдавским ученым во главе с академиком Друмя, Щукин и Устинова, и они из осейству 6 они отодвинули, она была на территории Украины, а тогда по требованиям госстроя эта изосейство должна была находиться на территории Молдавии, потому что получалась картина не очень хорошая. На самом деле, эти авторы, они для первой карты микросейсмо-районной, которая сегодня, она действительно, они использовали две геологические границы. Вот смотрите внизу, вот первая, значит, изосейство, которая находится внизу, которая контурит зону 8, это как раз является граница между русской платформой и скифской платформой, и дальше с предкарпатским прогибом. И дальше изосейство, которое отодвинули коллеги в 64 году, это как раз идет контуры погружения украинского кристаллического щита с той точки зрения, что именно здесь, по их подсчетам, шло наибольшее затухание сейсмической энергии. Вот эта карта, которая здесь находится от меня в правом углу, она до сих пор она находится в Республике Молдова, значит, она гастирована, и она используется как сейсмологами, извините, так же и специалистами разных областей. Сейчас для наших исследований задача была оценить, как влияет структурная тектоника, разломная тектоника на макросейсмическое поле. На территории юго-западной части русской платформы, которая является нашим изучаемым участком, существует очень много схем тектонических разломов. Для того, чтобы эту определенность каким-то образом оценить, мы применили разные методы выделения тектонических разломов. Первый метод – это был метод бурения, когда во время бурения тектонические разломы они детектируются по стратиграфическим границам. Потом были использованы геофизические карты в виде карты гравитационного и магнитного полей. После этого был использован гелевый метод, в котором практически работает аналогично, как работает радон, только радон работает хуже, потому что радон является тем же инертным газом, только гелий является в таблице Менделеева является на первом месте. На первом месте стоит водород, потом стоит гелий, он является очень легким. И после этого уже по группе инертным газам идет радон. Был использован гелевый метод. После этого были использованы геоморфологические данные и гидрогеохимические данные по водоносным горизонтам и по данным бурения на нефть и газ по химическому составу. Вот видите на этом слайде вот пример карты распыления магнитного поля на территории Молдавии. Таким же аналогом была использована другие геофизические карты. Также были использованы, в таком же масштабе были построены другие карты. По этим картам были картированы тектонические разломы. Притом был принят принцип, что разломы, которые совпадают по всем методам, мы считали, что это должен быть тектонический разлом, те, которые были проблематичны, мы их не рассматривали. Наиболее интересный был в этом случае был гелевый метод. Гелевый метод имеет свои особенности. Притом, вот, как вы видите, структура гелевых аномалий такова, что содержание гелия, если мы ее детектируем на каком-то уровне, скажем, в геологической среде, предположим, на 200 метров, с большой вероятностью мы эту же гелевую аномалию обнаружим и на 1000 метров, и на 50 метров. Просто гелевые аномалии, вот вы видите здесь, они свою интенсивность уменьшают. За счет своей инертности гелий мигрирует через тектонические разломы и является прекрасным трассировщиком тектонических разломов. В 1967 году в Советском Союзе было зарегистрировано открытие Еремеев и так далее, коллеги из ВИМСа, Союзного института минеральных сырья, которые запатентовали это научное открытие за впервые в мире и принадлежит Советскому Союзу. Здесь вы видите рядом
построена карта гелиевого поля, которая была построена по анализам гелия в водоносных горизонтах на разных уровнях. Эта карта, она является суммарной. Вот такие свойства гелия, перехода с одного водоносного горизонта в другом, позволяют нам строить вот такую суммарную карту поля, извините, поля гелия. И вы видите здесь, что красным цветом это аномалии гелия. Background concentrations – это те, которые зеленые, а те, которые такими квадратиками, они являются очень контрастные гелевые аномалии. После этого объединение всех вот этих полей, геофизических, гидрогеохимических и так далее, привело к тому, что мы построили суммарную, то есть карту тектонических разломов для территории Республики Молдова. Притом здесь тектонические разломы здесь делятся сразу на две категории. То есть мы заметили молодые тектонические разломы, те, которые, притом, которые совпадают с рядом других параметров, и нами замечено по другим данным, что молодые тектонические разломы, плоскость местителя у них не является вертикальной, она является наклонной. Поэтому это и привело к тому, что гелевые аномалии и геофизических полей, они иногда в плане не совпадали, то есть они могли быть сдвинуты. И древние тектонические разломы, которые являются строго вертикальными, в котором гелевое поле, геохимическое, геофизические поля, они точно совпадали по той же линии, и как показано на этом рисунке. Дальше вы видите здесь информация о гидрогеохимических полях. Вы видите, что между гелием и total dissolved solids, или это минерализация в граммах на литр, существует прямая корреляция. То есть чем вода содержит больше солей, она, тип ее становится хлоридной гидрокарбонатной, и, соответственно, значит, она является тоже индикатором землетрясения. После этого нами была построена карта макросейсмического поля, используя данные землетрясения 1977 года. Для этой карты было использовано 300 точек, которые тогда были собраны после землетрясения. И притом эта карта была нами переработана, и путем метода скользящего среднего нами была построена фоновая карта макросейсмическая. И после этого вычитания из фоновой карты, сейсмического, который получился конечным, мы получили аномалии положительные и отрицательные. И притом нами выявлено, что фоновая поверхность этой макросейсмической карты, она зависит от уровня анизотропности мантийного уровня. Аномалии отрицательные, они связаны с древними тектоническими разломами, и аномалии положительные, они связаны с молодыми тектоническими разломами. Здесь вы видите, какова ситуация по данным геофизики в области Вранча. Тут поверхность Мохоровича или поверхность этого примерно находится на уровне около 50 километров. И вот здесь мы видим рисунок, который нам показывает, что практически первый уровень анизотропности – это по поверхности мантии, второй уровень анизотропности за счет тектонических разломов, и третий уровень, который мы называем его поверхностным, который он меняет карту макросейсмического поля именно за счет тех тектонических разломов, которые они близки к поверхности Земли. И, наконец, выводы в результате этих исследований – такие, что структура гелиевого, геофизических и геохимических полей изученной территории, они зависят от тектонической структуры этого региона. Два вида тектонических разломов были выявлены, древние и молодые тектонические разломы. Тектонические разломы и окружающие их зоны являются проводящими каналами для флюидов. И также они формируют блоки, которые не затронуты тектоническими разломами. И информация макросейсмического поля
для территории, оно очень сильно зависит от тектонической структуры, именно от трех уровней анизотропности, от мантинового, от уровня, который связан с древними разломами, и от поверхности Земли. И вывод, который я забыл его сказать, что с нашей точки зрения строить карту макросейсмического районирования без учета геологии, это не то, что целесообразно, это просто путь ошибочный. То есть надо обязательно учесть тектоническую структуру. Один пример. При построении карты микросейсмо-районирования без геологии там ничего не получается. Хотя бы, скажем, учет уровня подземных вод или грунтовых вод увеличивает или уменьшает сейсмичность, не говоря, скажем, о литологических разностях. Спасибо за внимание. Если есть вопросы, пожалуйста. Так как вопросов нет, да, пожалуйста. Гелевые аномалии, картируют, мы говорим так, активные тектонические разломы, те разломы, которые являются открытыми, то есть по которым идет массообмен, то есть то ли тепло, конвективный перенос вместе с флюидами, с водой и так далее, и так далее. Разломы, которые они залечены, говоря в скобках, они в гелевом поле не проявляются, то есть те, которые не активны. Может, я задам вопрос. Мне очень привлекло название. Тектонические особенности твердой части литосферы. Как вы это объясняете? То есть у литосферы может быть и другая часть, кроме твердой? Или я что-то не понял из названия? По названию меня сегодня уже несколько раз спрашивали. Я объясняю, какова точка зрения. По современному понятию литосфера делится на две части. На твердую часть, которая механически может быть разрушена, то есть в виде тектонических разломов, и вторая часть пластическая. Пластическая часть, в которой тектонические разломы по современным воззрениям там не могут иметь места. То есть, а сегодня об этом говорят очень открыто. Я вот хотел сказать по поводу Вранча. Скажем, вот Вранча, большинство очагов землетрясений находится в пластической части. Тот же вопрос, который затронул профессор Мармурянов. Имеет ли там место, скажем, тектонические подвижки, как источник землетрясений, или там работает другой механизм? Скажем, мы как геологи, мы можем себе очень трудно представить, что, скажем, во время одного землетрясения, скажем, как в Италии было, да, имеет афтершоки и форшоки, там было около 100, и там было около 100, и главное землетрясение. Какая механика пород может воздерживать, скажем, столько тектонических подвижек или нарушений? То есть это, скорее всего, там работает совершенно другой механизм. Поэтому я когда говорил, что твердая часть, я имею в виду только той части литосферы, в которой могут развиваться тектонические разломы. В пластической части литосферы там это совершенно другая геология. Хорошо, это вопрос для отдельной дискуссии. Спасибо большое. И приглашается к микрофону заключительный доклад сегодняшней сессии господин Мурат Кулов, который представляет Таджикистан, с докладом о использовании сейсмических методов для сейсмического микрорайонирования территории города Душанбе. Здравствуйте, уважаемые коллеги и дорогие друзья. У меня тема доклад. Здесь использован сейсмический метод для цели сейсмического микрорайонирования территории города Душанбе. Город Душанбе расположен вблизи границы структуры Южный Тянь-Шань и Таджикский депресс. Между два крупных разлома. Это Гейсарский, Кайсарский на севере и Ильяс-Вахский разлом. А это геологические планы в городе Душанбе на границе палеозойской породы и мезозойской-канозойской породы.
и таджик депрессии. И в соответствии с существующей траекторией отражения на карте общего сейсмического районирования территории Таджикистана, основной сейсмогенической структурой района города Душанбе является это Гейсара-Кахисарский и Ильяхс-Васский район. Это схема сейсмогенической зоны вблизи территории города Душанбе. Основная часть территории города Душанбе расположена на трассах река Душанбенка и река Кафарнига и частично на примыкающих к ним холма Адирах, Пригорных и Дельвяных Шерев, Писарских хребтов на среди 800-900 метров на уровне моря. Предельных территории города Душанбе грунты представлены лесами, люсидными, суглинками и галечниками. Здесь представлена схема инженерно-геологической территории города Душанбе. За основу была взята линейный источник землетрясения в соответствии на базе карты сейсмогенерирующей территории Таджикистана. При расчете используют только те участки разломов, которые попадались в радиусе 160 км от города Душанбе в соответствии с рекомендацией Японской метеорологической агенции. Это карта схемы лесел, источник землетрясения территории Таджикистана. При построении карты сейсмического воздействия было принято допущение, что сейсмический источник является ленивостью, однако в реальности возникнет землетрясение с заданной максимально возможной магнитудой. И каждая точка этого линии источника. Это схема линии землетрясения радиус 160 км от города Душанбе. Используя так эмпирические зависимости от уханий колебаний земной поверхности, предложение Карамбумер 2007 год. Была устроена карта пики ускоренного грунта в радиусе 160 км. Это вблизи территории города Душанбе. Работа по выделению зоны сейсмически опасной территории города Душанбе была в 30-х годах Медведев и Швехера. Практически все они были основаны на методе инженерно-геологических аналогов. Интенсивные сотрясения оценивались на основании макросейсмических исследований по различным повреждениям на различных грунтах. При этом, как правило, было добавление 0,5 силов или 1 балла, а значение интенсивности на карту общего сейсмического районирования. В зависимости от типа физической и механической свойства грунта. Это действующая карта сейсмической микроэнергии территории города Душанбе, которая была сделана в 1975 году. Первая карта – это до 5 этажей, вторая карта – выше 5. В 2012-2014 году была рамка проекта ЕМК с коллегом GFC была проведена работа по изучению сейсмических свойств грунтов на территории города Душанбе. Здесь использованы сейсмические станции. Это схема расположения сейсмических станций на территории города Душанбе. Была получена сейсмическая характеристика грунта, уровень шумов, волновой форм, частотный состав, набор спектральной плотности. На территории города позволяющие определение преобладающие частотные колебания этих грунтов при землетрясении наблюдается для лёсви это 1 до 4 Гц. На галечнике наблюдается больше сброса с большим широким пиком. В 2007-2009 году на территории города было проведено исследование применения данных измерений акустических шумов. Грунта для сели сейсмического микроэнергирования. Это использован так называемый метод Накамура. Коэффициент усиления сейсмического колебания определяется по разнице влечения HV на эталонных неогенных песчаниках и исследуемых грунтах. Это схема размещения точки измерения по методу Накамура. Здесь было установлено зависимо от инженера типа грунта. Результат проведения работы был обработан в данных точках измерения. Первый резонанс частоты грунта и коэффициент усиления грунта.
Это распределение грунтов с различными значениями прилежного участка грунта. Распределение грунтов с различными коэффициентами усиления. На основе карты детального сейсмического районирования района города Душанбе значение пика ускорения грунта и полученные при помощи инструментальных методов коэффициент усиления различных типов грунтов на территории города Душанбе составлена матрица пика ускорения грунта для территории города Душанбе, отражающая влияние грунтов на влечение сейсмического ускорения. Полученная матрица вычисления значений пика ускорения грунта это для ячеек 500 на 500 метров может быть представлена в виде карты различных видов. Это распределение значений пика ускорения грунта ПИДЖИ на территории города Душанбе с учетом коэффициента усиления грунта. Так, в виде матрицы, в виде зоны, в виде линии. Институт прямой зависимости между пиком ускорения грунта и баллах. Для практической корреляции можно использовать инструментальный сейсмический шалак геологической службы США. Интенсивное сотрясение 9 баллов соответствует пике ускорения грунта от 0,65G до 124G. Эта карта с использованием инструментальной сейсмической шкалы геологической службы США была получена карты сейсмической микроэнергии территории города Душанбе в баллах интенсивного сотрясения. Видно, что при использовании значения интенсивности сотрясения шкала Емельского 64 или шкала Меркова для сейсмической микроэнергии использованы инструментальные записи сейсмических колебаний теряется точность определения влияния сейсмических свойства грунтов на сейсмические воздействия. Спасибо большое за то, что очень хорошо вложились в регламент программы. Уважаемые коллеги, вопросы к докладчику.